사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой Бог наш, благодарим Тебя за то, что Ты у Тебя полно любви, Господь, благодати. 저희들 구속해 주시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 И 감사합니다. также благодарим за искупление наше, что даешь нам теперь жить, уповая на Царство Небесное. 소망에 합당한 삶을 살아가도록 교회 가운데 모아 주시고 또 주님의 말씀에 인도를 받도록 은혜 베풀어 주셔서 Спасибо, 감사합니다. Господь, за Твою благодать, что поместил нас в церковь, Господь, и ведешь нас Словом Твоим Божьим, что мы жили достойно упования нашего на Царство Небесное. 비록 연약하고 부족하나 주님의 뜻대로 살아갈 수 있도록 저희의 마음을 붙잡아 주시옵소서. Мы, Господь, имеем все недостатки, Господь, несовершенны, но храни нас, Господь, чтобы мы жили только по воле Твоей Божией. 주님 다시 오신다는 약속 잊지 않고 오직 남은 때를 주님을 기쁘시게 하는 삶을 살아가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Дай Твою благодать, Господь, чтобы жили только для славы Твоей, Господь, потому что и жили, не забывая о втором пришествии Господа. 주일에 저희들 한 자리에 모아주셔서 감사합니다. Благодарим, Господь, что в этот воскресный день собрал нас в одном месте здесь. 오늘도 저희에게 필요한 말씀을 마음에 새기도록 우리 가운데 역사하여 Также 주시옵소서. Господь сегодня действует так, чтобы слово необходимое для нас, оно отложилось в наших сердцах. 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 더욱더 주님의 말씀을 사모하고 주님의 교회를 사모하는 심령으로 변화시켜 주시옵소서. Благослови, Господь, братьев и сестер, которые по разным причинам отсутствуют, Господь, и меня, и Господь, Духом Святым Божьим, чтобы где бы они ни были, всегда они стремились к Слову и Церкви Твоей. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀을 공급해 주시옵소서. Также пребывай с церквями, расположенными в разных местах, подкрепляй их также Словом Твоим Божьим. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시옵소서. В этот час просим, чтобы Ты руководил Духом Святым Божьим. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 예, 성경 요한복음 8장 Давайте откроем 찾겠습니다. Евангелие от Иоанна, глава 8, 요한복음 страница 8장 111. 예, 2절부터 11절까지입니다. И читаем со 2 по 11 стихи. Со 2 стиха по 11. Давайте вместе читать. «А утром опять пришел в храм, и весь народ шел к нему. Он сел и учил их. Тут книжники и фарисеи привели к нему женщину, взятую при прелюбодеянии, и, поставив ее посреди, сказали ему: «Учитель, эта женщина взята при прелюбодеянии, а Моисей в законе заповедал нам побивать таких камнями. Ты что скажешь?» Говорили же это, искушая его, чтобы найти что-нибудь к обвинению его. Но Иисус, наклонившись низко, писал перстом на земле, не обращая на них внимания. Когда же продолжали спрашивать его, он, восклонившись, сказал им: «Кто из вас без греха, первый брось на нее камень?» И опять, наклонившись низко, писал на земле. Они же, услышав то и будучи обличаемы совестью, стали уходить один за другим, начиная от старших до последних, и остался один Иисус и женщина, стоящая посреди. Иисус, восклонившись и не видя никого, кроме женщины, сказал ей: «Женщина, где твои обвинители? Никто не осудил тебя?» Она отвечала: «Никто, Господи». Иисус сказал ей: «И я не осуждаю тебя, иди и впредь не греши». 가늠하다 현장에서 한 여인이 잡혀와서 예수님 앞에 나왔습니다. Итак, и перед Иисусом поставили женщину, которая была взята в прелюбодеянии. 모세의 율법에 이런 여자는 돌로 쳐 죽이라고 돼 И 있죠. по закону Моисея данную женщину, такую женщину нужно было побить камнями до смерти. 그래서 사람들은 각자 손에 돌을 쥐고 있었습니다. И каждый держал в руках по камню. 자, 예수님께서 그렇다면 죄 없는 자가 돌로 치라고 А Иисус 말씀하셨어요. сказал: «Хорошо, кто не имеет греха, первый брось камень». 죄 없는 사람은 없기 때문에 어른부터 시작해서 아이까지 차례차례 돌을 놓고
И 돌아갔다 поскольку 이렇게 돼 있죠. безгрешного человека ни одного не было, стали постепенно вставать и уходить, начиная от старших до младших. 돌을 들어서 칠 수 있는 사람은 예수님 한 И 분뿐입니다. только один Иисус Христос имел право побить камнем. 죄 없는 분은 예수님 한 분뿐이기 때문에 그렇습니다. Это потому, что только один безгрешный – это Иисус Христос. 그런데 예수님은 이 여인을 용서하시고 말씀하셨어요. Но Иисус Христос прощает эту женщину и говорит ей: 나도 너를 정죄치 아니한다. «И я не осуждаю тебя. 다시는 죄를 범치 Иди и 말라. впредь не греши». 은혜를 베푸신 거예요. То есть она получает благодать. 그래서 이 본문 속에서는 율법과 은혜가 매우 단순하게 대조되고 있습니다. И здесь мы в этом тексте мы видим, да, насколько очень просто, да, сопоставляется, сравнивается закон и благодать. 이 본문에서 여인은 현장에서 붙잡혀 온 거예요. В данном тексте мы узнаем, что эта женщина была взята при любодеянии на месте 사실 преступления. 하나님 앞에서 사람이 범하는 죄는 모두 현장에서 현재 범하는 죄입니다. И на самом деле все люди, да, они тоже предстают перед Иисусом Христом, как бы мы взяты преступление, вот такое состояние у людей. 시간 속에서 살아가는 우리에게는 현재와 과거와 미래가 또렷합니다. Вот мы живем во временном пространстве, да, и у людей четко есть понятие о прошедшем времени, настоящем и будущем. 하나님은 시간과 공간을 초월하시기 때문에 언제나 현재인 거예요. Но поскольку Бог стоит выше всякого времени и пространства, Он для Бога всегда в настоящем времени. 그래서 범죄한 이 여인을 통해서 범죄한 인생의 모습을 잘 보여주고 И 있습니다. вот через эту женщину, согрешившую, да, показывается облик человека, какой он, человек согрешающий. 이스라엘 사람들에게는 하나님의 율법이 있었습니다. Вот у израильтян был закон Божий. 그래서 율법의 정죄 아래 있는 인간의 모습을 보여줍니다. И показывается облик человека, да, который находится под законом, под осуждением из-за этого закона. 율법의 심판을 받고 돌로 쳐 죽임을 당해야 되는 여인의 운명이 바로 우리의 모습이에요. Вот эта судьба у этой женщины, да, по закону ее нужно было побить камнями до смерти. Это похоже и на нашу судьбу. 나도 너를 정죄치 아니하노니 И когда Иисус сказал: «И я не осуждаю тебя», 예수님이 단순하게 입술로 용서를 선포했다고 이해하면 안 됩니다. вот нельзя понимать так просто, что Иисус устами проповедовал, как бы провозгласил то, что Он прощает ее. 예수님은 왜 정죄치 않는다고 얘기하셨을까요? Вот почему Иисус сказал, что Он не осуждает ее? 이 말은 사실 우리의 죄를 대속해 주시겠다는 말씀입니다. Ведь в этих словах мы должны уловить следующий смысл, что Он искупит нас, да, за нас, за наши грехи. 우리를 대신해서 형벌을 받으시겠다는 말씀이에요. То есть это говорит о том, что Он вместо нас понесет наказание. 그래서 너를 정죄하지 아니한다라고 했습니다. Поэтому Он сказал, что я не осуждаю тебя. 돌로 치라는 것은 엄한 율법입니다. А вот побить камнями это относится к очень строгому закону. 범죄한 모든 인간은 그 법 아래 심판을 받게 되어 있는데 И человек совершающий, да, каждый находится под этим законом, будет судим. 예수님은 정죄치 않는다고 А 얘기하셨습니다. тут Иисус говорит, что Он не осуждает. 대속해 주실 것을 얘기한 То есть здесь Он 거예요. имеет в виду, что Он вместо нас искупит наши грехи. 이 여인이 마땅히 받아야 될 형벌을 예수님이 대신 받겠다고 지금 선언하신 То есть Он 겁니다. провозглашает тем самым, что вот то наказание, которое, естественно, должна понести эта женщина, Он за нее понесет. 예수님은 단순하게 입술로 우리의 죄를 용서하신 것이 아닙니다. То есть Иисус не просто устами, да, Он прощает наши грехи. 십자가에서 자신의 피를 다 흘리시고 죄값을 치르신 거예요. Он же пролил всю свою кровь на кресте и заплатил цену за грехи наши. 그러니까 이 여인에게 다시는 죄를 범치 말라 그랬어요. И поэтому Он просит эту женщину идти и впредь не грешить. 예수님의 대속을 받아들인 사람은 Поэтому любой человек, принявший вот это искупление Иисусом, 죄를 범치 않으려고 해야 он 되고 должен стараться не грешить,
죄와 싸워서 반드시 이겨야 된다는 얘기입니다. То есть он должен сражаться с этим грехом, непременно должен победить. Вот о чем 그래서 речь. 이 짧은 내용 속에 율법과 은혜를 받은 자의 마땅한 삶이 무엇인가를 아주 단순하게 얘기하신 Поэтому в 거예요. этом коротком рассказе очень просто рассказывается о том, что такое закон и как должен жить человек, впредь, вот тот человек, который получил благодать Божию. 당시 이 여자를 붙잡아온 서기관과 바리새인들은 Вот те книжники и фарисеи, которые схватили эту женщину, 율법을 근거로 우상을 숭배한다거나 간음한다거나 살인하는 자는 죽일 자로 간주했습니다. то есть они рассматривали как закон, что если человек занимается идолопоклонством, то есть совершает вот человекоубийство, либо прелюбодеянием, непременно должен быть побит камнями, то есть его нужно убить. 이 사악하고 교활한 사람들은 예수님께 물었던 거예요. И вот эти плохие, злые, да, коварные люди, они спрашивали Иисуса Христа. 이 여인을 믿기로 해서 예수님을 올무에 함정에 빠뜨리려고 한 겁니다. То есть они решили использовать эту женщину как приманку для того, чтобы Иисуса ввергнуть в этот капкан или ловушку. 만약에 예수님이 율법대로 이 여자를 돌로 치라 그랬으면은 당시 유대를 다스리던 로마의 법에 어긋나는 거예요. Вот если бы Иисус, следуя закону, сказал бы, да, побейте эту женщину камнями, тем самым он бы нарушил вот этот закон Римской империи, который правил в то время, да? 사람을 죽일 권리가 유대인에게 없었습니다. 로마 사람에게 있었던 То есть у 거예요. иудеев не было вот этого права убивать людей. Это право было только у римлян. 그래서 돌로 치라 그러면 로마 법을 어깁니다. Если бы он сказал, побейте камнями, он нарушил бы римский закон. 그런데 만약에 예수님이 Но если бы Иисус 돌로 치지 말라 그러면 어떻게 되겠어요? скажет, не побивайте камнями, что было бы? 하나님의 율법을 어기게 되는 Тогда он 거예요. нарушает закон Божий. 기가 막힌 함정을 판 겁니다. То есть они вот это приготовили для него вот эту потрясающую ловушку. Так? 그런데 놀라운 답변을 하신 Но он 거예요. удивительным образом отвечает. 예수님은 아무 대답을 하는 대신에 손가락으로 땅에다가 글씨를 쓰셨다. То есть вместо того, чтобы ответить что-то, да, он перстом писал на земле. 무슨 글자를 쓰셨는지 성경이 말하고 있지 않기 때문에 우리는 상상할 수 있고 짐작해 볼 수 있습니다. То есть поскольку в Библии не написано, что же он писал конкретно, да, нам остается только представить и догадываться. 어찌됐든 이 여인을 통해서 범죄한 인생의 모습을 잘 보여주시는데 Вот так через этот отрывок прекрасно показывается облик человека, который согрешает. 군중들에 둘러싸인 이 여인을 한번 생각해 보세요. Ну давайте представим себе сейчас эту женщину, которая была окружена народом сейчас. 얼마나 초라한 모습으로 서 있었겠습니까? Насколько жалкий несчастный вид у нее был, когда она стояла. 우리가 살아있다고 하지만 Вот мы говорим, что мы живы. 하나님 앞에서 Но вот перед Богом, 대속의 그 사실을 믿지 않는다면 이와 같은 모습으로 여전히 서 있을 거예요. вот если бы не поверили в факт искупления Иисусом, все так же, вот так бы стояли бы перед Богом, как эта женщина, были бы несчастными и жалкими. 아담은 하나님의 형상으로 지음을 받았습니다. Вот Адам был создан по образу Божьему, 위대한 존재로 지음을 받은 то есть 거예요. Бог сотворил его как выдающееся существо для 에덴 него, 동산을 다스리는 일이니까 поскольку он должен был 왕과 같은 위치입니다. управлять Эдемским садом, поэтому у него был вот этот статус как бы царя буквально. 그런데 선악과를 먹는 그 범죄로 말미암아서 초라한 모습으로 바뀌어버린 거예요. Но из-за вот этого согрешения, когда съел запретный плод, да, теперь человек стал несчастным и жалким. 가늠하다 현장에서 잡힌 이 여인도 너무나 초라한 모습으로 지금 서 있는 겁니다. Вот эта женщина 말로 설명하기가 곤란해요. обзята прелюбодеяние, ну, в таком жалком виде она сейчас стоит, даже невозможно, трудно очень описать словами все, как она выглядела. 성경을 읽어보면 И когда мы читаем Писание, 죄가 사람을 파멸시키고 몹시 초라하게 만드는 것을 발견하게 мы 됩니다. обнаружим, что вот этот грех ведет человека погибель, да, и делает человека очень жалким. Именно грех. 천하의 장사인 삼손조차도 범죄하고 결국 눈이 뽑히고 말잖아요. Вы вспомните судьбу этого Самсона, да, который был самым сильным человеком на этой земле, как у него вырвали глаз, как он погибает. 솔로몬은 많은 여인을 거느렸지만은 Вот у Соломона было очень много женщин. 결국 우상 숭배에 빠졌고 나라를 둘로 나뉘게 한
원인이 되었습니다. И вот из-за него, вот это вот он пал в из-за этого впал в идолопоклонство, и во время его правления государство Израиль разделяется на два царства. 다윗조차도 И даже 간음하고 살인죄를 지었어요. Когда он убил человека и совершил прелюбодеяние. 징계로 그의 인생이 얼마나 고난 가운데 있었는가는 우리가 잘 알고 И 있습니다. мы прекрасно знаем, как Бог его наказал, через какие огромные трудности и скорби он прошел в своей жизни. 특별히 다윗에 대해서는 하나님께서 성경 속에 자세하게 기록을 해두셨어요. И особенно жизни Давида, насколько Бог очень подробно и детально описал все в Библии. 한 사람의 인생을 이렇게 자세하게 기록해 둔다는 것은 И то, что об одном только человеке вот так детально описывается в 이 Библии, 사람의 인생이 훗날 이 사실을 알게 되는 우리에게 많은 교훈을 담고 있다는 거예요. это говорит о том, что мы, потом узнав о факте жизни Давида, многому чему можем научиться. 역사에서 배우지 못하면 И если мы не сможем научиться от уроков истории, 한 나라나 한 사람의 미래가 어둡습니다. тогда и судьба или будущее одной страны или одного человека, оно будет темным, непонятным, мрачным. 성경에서 배우지 못한다면 А если мы из Библии чему-то не научимся, 그리스도인의 앞날의 인생도 어둡습니다. тогда и жизнь, будущая жизнь христианина, она будет мрачной, 값어치 темной. 없는 인생으로 바뀌기 십상이에요. То есть очень легко поменяться, что жизнь не будет иметь никакой ценности. 이스라엘은 범죄해서 금 그릇과 같았는데 값어치 없는 질그릇으로 바뀌어 버렸잖아요. Вот 그 смотрите 역사가 на судьбу Израиля, да, если посмотреть историю, он представлял из собой как бы золотой сосуд, да, но потом судьба его поменялась так, что он превратился в глиняный сосуд. 죄는 언제나 패망을 가져오고 인생을 몹시 초라하게 만듭니다. То есть вот этот грех, он всегда приносит человеку всякую погибель, да, и жизнь становится очень несчастной. 돌로 жалкой. 치는 심판을 받을 수밖에 없는 상황에 놓여 있는 이 여인의 모습입니다. И это как раз облик вот этой женщины, которая оказалась, судьба ее зависела от того, какой суд вынесут, и должны были ее побить камнями до смерти. 사람들이 이 여인을 잡아온 것 같았지만은 Вот казалось, что люди, да, схватили ее, привели, 실제로 이 여인을 잡아온 것은 но 율법입니다. на самом деле, кто и привел эту женщину? Это закон. 율법이 이 여인을 잡아온 То есть 거예요. закон привел, схватил эту женщину и привел на это место. 율법은 사람들을 정죄하는 것 이상 아무것도 하질 못합니다. То есть закон играет единственную роль, да, что он осуждает только человека. 심판 아래 있는 인생의 모습, Это облик человека, который находится под судом, 이 심판은 결단코 피할 수가 и 없습니다. этот суд невозможно, в общем-то, избежать никогда. 자, 본문 잡아두시고 Ставьте здесь закладку. 로마서 3장 19절입니다. К Римлянам 3:19. К Римлянам 3 глава, 19 стих, страница 190. Читаем. «Но мы знаем, что закон, если что говорит состоящим под законом, так что заграждаются всякие уста, и весь мир становится виновен пред Богом». 율법에 의해서 이 연인을 돌로 쳐야 된다고 사람들은 군중들은 외쳤지만 Люди кричали, да, что зная вот этот закон, что по этому закону нужно побить эту женщину камнями. 사실은 그들도 율법에 의해서 심판을 받아야 될 대상이었던 겁니다. Но ведь они тоже были объектами суда, да, что вот по закону они тоже будут когда-то судимы. 율법은 모든 입을 막습니다. То есть закон заграждает всякие уста. 온 세상이, 즉 온 세상 사람이 하나님의 심판 아래에 있다는 사실을 우리에게 밝힙니다. И тем самым показывается тот факт, что весь мир, да, то есть все люди, живущие в этом мире, они будут виновны перед Богом, должны быть судимы. 그래서 20절에 율법의 행위로는 그의 앞에 의롭다 하심을 얻을 육체가 없다 그랬습니다. Поэтому в 20 стихе написано, потому что делами закона не оправдается пред ним никакая плоть. 율법은 한계가 있다 그 말이에요. То есть имейте в виду, что закон имеет свой предел ограничения. 율법으로는 죄를 깨달음이니라. То есть законом только познается грех. 율법을 근거로 죄인임을 깨닫고
하나님의 심판 아래에 있다는 사실을 알게 하는 То есть 거예요. под законом, это, на основании закона человек понимает, что он грешный и, соответственно, находится под судом. Вот для чего дается закон. 율법은 더 이상 아무것도 할 수가 없습니다. Более чем вот это, да, а закон больше ничего не может сделать. 여기서 불신자가 반드시 직면해야 되는 중요한 사실이 있다면은 Вот есть и вот очень важный факт, да, вот здесь, значит, неверующий человек предстанет перед чем? 거듭나지 않은 사람이 반드시 만나야 되는 중요한 사건이 뭘까요? Вот самое важное событие, с чем сталкивается человек, который так и не родился свыше при жизни, 그에게는 최후의 심판이 기다리고 있다는 겁니다. этот факт заключается в том, что его ожидает последний суд. 성경은 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있다고 Потому что 말씀하셨습니다. Библия говорит, что однажды положено человеку умереть, а потом суд. 그리고 그 심판의 장면을 요한계시록 20장에 기록을 해뒀어요. И в 20 главе Откровения описана эта сцена суда. 각 사람이 행한 대로 심판을 받는다 이렇게 되어 있습니다. Написано, что каждый по делам своим будет судим. 자, 그런데 바리새인과 서기관들의 태도를 보세요. Но посмотрите на отношения вот этих фарисеев и книжников. 그들은 나름대로 당시 종교계에서 권위를 가지고 있던 사람들입니다. Они же по-своему имели какую-то власть, авторитет в этом религиозном мире тогдашнего времени. 바리새인 그러면 오늘날 목사와 같겠죠. 목사들과 같겠죠. Фарисеи это на сегодняшний день, это причисляется к рангу пасторов, священников. 서기관은 성경을 기록하고 공부하는 사람들이니까 오늘날의 신학 박사들과 같은 존재입니다. А книжники, поскольку они записывали, исследовали Писание, поэтому можно приравнять на сегодняшний день, наверное, докторам богословия. 그래서 사람들은 그들의 권위를 인정하잖아요. И поэтому же люди признавали их авторитет тогда. 그런데 그들은 그 권위를 어떻게 Но 사용했습니까? как же они использовали на деле свой авторитет? 사람들을 비판하고 판단하고 정죄하는 데 사용한 То 거예요. есть они описывали на то, чтобы, использовали на то, чтобы осуждать людей, критиковать, да, и судить людей. 복음서에 보면은 그들에게는 오직 사람들에 대한 정죄만 있는 거예요. И когда мы читаем 4 Евангелия, мы понимаем, что у них был только, они чем занимались? Только осуждали людей. 이것이 사람들을 대하는 그들의 Вот 태도였습니다. такое отношение у них было к людям тогда. 누구든지 권위를 가진 사람은 지혜로운 의사와 같아야 돼요. На самом деле, любой человек, который имеет авторитет, он должен быть подобен мудрому врачу. 지혜로운 의사의 소망이 뭘까요? Вот на что надеется мудрый врач? 환자를 고치는 거예요. То есть 고치는 он 거. надеется исцелить больного ведь, так? 의사가 И если врач 당신이 이런 병에 걸렸다고 판단하고 정죄만 하면은 только поставит диагноз, да, что у вас вот такая болезнь, и будет только осуждать его, 무엇 때문에 사람들이 의사를 да? А для чего 찾아가겠습니까? тогда люди будут ходить к врачу тогда? 지혜로운 의사는 Поэтому мудрый врач 어떻게 해서든지 그 사람을 고치려고 해야 되는 любым 거예요. путем должен постараться вылечить этого больного. 근데 이 Но 바리새인과 서기관들은 이 여인을 한 인격으로 대하지 않았습니다. вот эти книжники фарисеи не относились к этой женщине, да, как к личности. 그들이 여인을 정죄한 것은 И то, что они стали осуждать эту 자신들의 женщину, 정당함을 공론화 드러내기 위해서였던 거예요. они хотели тем самым показать, насколько они правильные, вот их 자신들의 заслуги. 권위를 드러내기 위한 하나의 수단으로서 이 여인을 대했던 То 겁니다. есть они относились к этой женщине как к одному из средств, да, чтобы тем самым показать свой авторитет. 우리도 같은 실수를 범할 수가 있어요. Мы тоже можем совершать подобные ошибки. 교회 안에서 다른 사람의 구원에 대해서 쉽게 얘기하는 사람들을 가끔 보는데 Вот иногда я вижу людей, которые очень легко говорят или дают оценку насчет спасения людям, находящимся в церкви. 이게 바리새인의 태도예요. А это отношение фарисеев. 이런 실수를 범하면 안 됩니다. Нельзя совершать такие ошибки. 우리 눈에 보이는 사람은 А человек ведь в наших глазах, 우리는 그 사람의 모든 것을 알 수가 없어요. мы же не можем все знать об этом человеке, так? 밖으로 드러난 것만 가지고 우리는 판단하는 거니까 불완전한 판단일 수밖에 없어요. Мы судим часто по внешним признакам, да, поэтому это не может быть совершенным суждением. 그래서 다른 사람의 구원 문제, 다른 사람의 신앙생활에 대해서 쉽사리 판단하는 자세를 취하는 것은
그리스도인들이 흔히 범하는 실수입니다. 교회 안에서. Поэтому часто вот эта ошибка христиан, когда они вот осуждают вот верующих людей, да, глядя внешне, говорят о его спасении, либо дают оценку его христианской жизни. 이것이 우리가 교회 안에서 범하기 쉬운 실수예요. Вот эту ошибку мы часто легко совершаем в церкви. 어찌하여 형제의 눈 속에 있는 티는 보고 네 чего же 눈 ты 속에 видишь? 있는 들보는 보지 못하느냐고 주님이 Господь 말했습니다. сказал, помните, чего ж ты увидишь сучок в глазе брата другого, а бревна в своем глазу не видишь. 산상수훈 속에서 가장 먼저 첫 번째 주의해야 될 것이 판단의 문제, 비판의 문제라고 성경은 얘기하고 И Библия 있습니다. говорит о том, что вот на горной проповеди Иисуса Христа, прежде всего, на что мы должны обратить внимание? Ведь Иисус прежде всего говорил об осуждении других людей. Не судите. 자, 예수님께서는 Итак, Иисус, 첫 번째 질문을 받으셨을 때 땅에 글씨를 쓰셨고 когда первый вопрос ему задали, он писал перстом, 그리고 이제 наклонившись. 두 번째 땅에 또 글씨를 А 쓰십니다. потом второй раз он опять пишет, наклоняется. 무엇을 썼을까? Как вы думаете, что же он писал? 분명히 하나님의 어떤 말씀의 한 부분을 썼을 거예요. Это явно он писал какую-то часть Слова Божьего там. 왜냐하면은 Почему? 그 여인을 둘러싼 무리들이 주님이 쓰신 것을 보고 주님이 말하신 것을 보고 양심의 가책을 받고 뒤로 물러갔거든요. Потому что те люди, которые стояли за спиной Иисуса, они видели, что Иисус писал, поэтому были обличаемы совестью, и поэтому один за другим стали уходить, покидать то место. 하나님께서 십계명도 두 번 쓰셨잖아요. 두 Ведь 번. Господь ведь 2 раза еще написал 10 заповедей. 십계명을 두 번 쓴 이유는 А почему он 2 раза нужно было написать 10 заповедей Богу? 한 번은 Первый раз, 돌 비에 쓰시고 когда на каменных скрижалях были 또 한 написаны, 번은 а второй раз 사람들의 마음에 쓰실 На- 것을 얘기한 겁니다. говорится о том, что они были написаны на плотяных скрижалях сердца 우리는 человека. 구원받기 전에도 십계명을 배웁니다. И до получения спасения мы узнаем о 10 заповедях, изучаем. 죄를 깨닫고 구원받은 후에도 주님은 계명을 우리 마음속에 새겨 주셨어요. Также после, когда осознаем грех, получаем спасение, да, Господь Бог вот уже выгравирует буквально вот эти 10 заповедей в сердце человека. 어떤 방식으로 새겨 주셨냐면 только вот каким 성령을 주심으로써입니다. 성령을 Образом 주심으로써. они откладываются в наших сердцах благодаря тому, что дается нам Дух Святой, 하나님의 영을 주셔서 дается Дух Божий. 모든 것을 하나님의 기준으로 판단하도록 능력을 주신 И 거예요. дает нам силы, чтобы мы обо всем судили на основе Божьего критерия, Божьего стандарта. 십계명을 돌 위에 써서 주신 것은 И то, что эти заповеди были написаны вначале на каменных 훗날 우리 скрижалях, 마음속에 하나님의 뜻을 새겨 주실 것을 말한 거예요. это было прообразом того, что в будущем вот эти слова будут отложены на наших плотяных скрижалях сердца. 자, 히브리서 10장 Давайте откроем Евреям 10 глава. 16절입니다. 16 стих, Евреям 10:16. Страница 270. 16 стих 10 главы Евреям читаем. «Вот завет, который завещаю им после тех дней, говорит Господь, вложу законы мои в сердца их, и мыслях их напишу их». 자, 그날 후에는 저희와 세울 언약이 이것이라. После тех дней, вот завет, который завещаю им. 자, 그날이 언제입니까? Что 그날. это за те дни такие? 그 바로 앞쪽에 Вот как 보면은 раз до этого мы читаем. 예수 그리스도의 십자가의 영원한 속죄 제사를 얘기하고 있어요. Здесь говорится о вечной жертве, да, которую Иисус принес на кресте. 그 예수님의 십자가 사건 이후에는 Что после события на кресте 하나님의 법을 저희 마음에 믿는 자의 마음속에 새겨 주신다고 했던 겁니다. имеется в виду, что Бог уже, да, вот эти свои заветы, то есть свои законы, Он отложит в сердцах наших, уже верующим людям. 마음에 두고 또 생각에도 기록해 둔다 이렇게 돼 «Вложу законы 있잖아요. мои в сердца их», говорит, «и в мыслях еще их напишу». 고린도전서 2장 1 Коринфянам 2 глава. 고린도전서 2장 1 Коринфянам, глава 2, страница 205. 10절 11절입니다. 10-11 стихи. Читаем. «А нам Бог открыл это Духом Своим, ибо Дух все проницает и глубины Божии, ибо кто из человеков знает, что в человеке, кроме Духа человеческого, живущего в нем, так и Божьего никто не знает, кроме Духа Божия».
진리의 말씀, 구원의 복음을 듣고 믿을 때에 우리 안에 성령으로 인치셨습니다. Вот когда мы познаем слово истины, да, вот узнаем о Евангелии, Дух Святой запечатлевает наши сердца. 성령으로 인친다 그 말은 하나님의 소유를 삼으셨다 그 말이에요. Быть запечатленным Духом Святым, это означает, что мы отныне принадлежим Богу. 거듭난 사람은 하나님의 소유가 됐습니다. То есть рожденный свыше человек становится принадлежностью 그 Бога. 소유가 되었다는 도장을 И 찍었는데 тем самым ставится как бы печать, знак того, что мы 이게 принадлежность Божья. 성령이라고 얘기한 И 거예요. сказано, что это есть Дух Святой. 성령을 통해서 우리는 하나님의 깊은 것도 알고 Через Духа Святого узнаем и глубины Божии. 그 다음에 우리는 사람의 영이 있기 때문에 사람의 속사정도 알게 돼 있는 И 거예요. поскольку в нас есть Дух человеческий, узнаем также, что внутри человека. 이걸 우리 마음과 생각에 기록을 해두셨다 이렇게 지금 표현한 И есть 겁니다. такое выражение, что это написано и в мыслях, и в сердцах наших. 그래서 거듭난 사람은 Поэтому рожденный свыше человек, 형제 자매의 마음을 헤아릴 줄 он 압니다. может думать или брать в расчет вот эти сердца братьев и сестер, что в 그리고 сердце. 거듭나지 아니한 사람들의 마음도 헤아릴 수 있는 능력이 있습니다. И также имеет силу, да, вот знать, что в сердце нерожденных свыше людей. 우리의 마음과 생각 속에 하나님의 법, 하나님의 뜻이 있기 때문에 그래요. Почему? Потому что в наших мыслях и в наших сердцах есть уже закон Божий, Его воля Божия есть. 그리스도인에게는 양심만 있는 게 아니에요. Это не значит, что у христиан есть только совесть. 놀라운 것이 있습니다. Есть 놀라운 것. удивительное 하나님의 что 성령을 소유하고 있는 это то, что 거예요. мы обладаем Духом 그런데 Божьим. 거듭나지 아니한 사람은 А вот нерожденный свыше человек, 사람의 영만 가지고 있잖아요. он имеет ведь только Дух 그러니까 человеческий. 하나님의 영을 가진 거듭난 사람들을 이해하지 И 못합니다. поэтому он не может, да, понимать Божьих людей, которые имеют Духа Божия. 거듭난 사람이 이야기를 해도 알아듣지를 못하는 거예요. Он не сможет понять человека, который говорит что-то, и это человек, рожденный свыше. 그 차이를 만들어내는 것이 성령을 가지고 있느냐 없느냐의 차이인 거예요. Это все зависит, эта разница зависит от того, вот обладает человек Духом Святым или нет. 어떤 설교를 들어도 Слушая любую проповедь, 어떤 책을 읽어도 либо читает литературу 이것이 христианскую, 하나님의 뜻에 맞는 것이다 아니다는 기본적인 분별이 가능한 이유입니다. вот как раз он может, да, по крайней мере, элементарно рассуждать, это соответствует воле Божией или нет. 그 성경은 혀가 맛을 분별함 같이 귀가 말씀을 분별한다 그랬거든요. Потому что Библия говорит, как язык различает вкусы, да, так и ухо наше различает Слово Божие. 그래서 오랫동안 함께 교제하다가 И 보면 когда долго человек находится в общении, 저 형제가 저 자매가 정말로 거듭났는가 하는 거 알 수 있습니다. может он узнать, что вот тот брат или та сестра действительно родились свыше. Он может уже знать. 왜? 분별하는 힘이 와 있기 때문에 그런 Почему? 거예요. Потому что уже к нему пришла вот эта сила, умение 그래서 различать. 모든 거듭난 사람은 분별력을 가지고 Поэтому любой 있습니다. рожденный свыше человек имеет способность различать. 서기관과 바리새인들은 Книжники и фарисеи 사람들을 수단으로 생각했던 거예요. воспринимали людей как средство. 자, да? 그런데 예수님은 전혀 달랐습니다. Но Иисус совершенно отличался тут. 한 사람을 인격으로 보시는 거예요. То есть он рассматривает человека как одну личность. 자, 인격으로 본다 그 말은 Что означает видеть личность? 한 사람 한 사람을 몹시 귀하게 보신다 그 말이에요. Это означает, что каждого человека он очень ценит. Для него эти драгоценные люди. 그가 거듭난 사람이든 거듭나지 Независимо 아니한 от того. 사람이든 그를 귀중하게 여기는 것은 마찬가지예요. Рожденный свыше или нет, но одинаково он их очень ценит. 그가 정교 신자든 Вот будь то он 무슬만이든 귀한 것은 마찬가지입니다. православный, либо мусульмане, то, что он ценный, это остается. 사람을 귀하게 생각하는 것에는 어떤 종교적인 구별도 없습니다. Вот что касается, насколько мы должны ценить человека, здесь мы не должны рассматривать, какую веру он имеет. 그래서 Православный, либо мусульманин. 한 영혼이 천하보다 귀하다고 말씀하셔요. И поэтому он говорит, что одна душа, она драгоценнее неба и земли. 우리는 주님의 이런 눈으로 사람들을 바라볼 필요가 있습니다. Поэтому стоит и нам также уподобиться Христу и вот таким взором смотреть на людей. 긍휼이 풍성하신 분이기 때문에 Поскольку он был полон вот этой жалости и милосердия, Иисус. 상한 갈대를 꺾지 않으십니다. И поэтому даже трости надломленные он не сломает там. 꺼져가는 심지도 끄지 않으십니다. И не угасит вот этот
фитиль, да, который 그래서 гаснет. 사람의 생명이 무엇보다도 귀중한 것을 가장 잘 아시는 И 분이에요. поэтому, насколько он прекрасный, больше всех знает, да, насколько драгоценна человеческая душа, личность. 삼가 이 소자 중에 하나도 없인 여기지 말라 그랬잖아요. И более того, он сказал, чтобы мы не игнорировали ни одного из малых сил. 자, 그래서 예수님은 긍휼에 풍성하신 분이고 Иисус был полон жалости и милосердия. 그리고 긍휼에 풍성하실 뿐만 아니라 사람을 정죄하실 수 있는 유일한 권위를 가지신 분이에요. То есть он не только был полон жалости, да, и милосердия, но и единственно имел вот этот авторитет или власть осуждать других людей. 죄 없는 분이시기 때문이기도 합니다. Во-первых, потому что он был и безгрешным сам. 그래서 나도 너를 정죄하지 아니한다라고 말할 수 있는 사람은 예수님 한 И 분뿐이에요. только один Иисус мог сказать: «И я не осуждаю тебя». 말씀드린 대로 이건 단순한 선포가 И, 아닙니다. как я говорил, это было не просто простое провозглашение устами. 당신이 지고 가실 십자가를 전제로 지금 얘기를 하신 То есть 거예요. он говорил это в преддверии того, что он должен понести крест. 죄를 관용하겠다는 말이 아니에요. Он не говорится, что он будет великодушно относиться к любому греху. 죄의 대가를 자신이 스스로 지불하겠다는 약속이에요. Здесь мы видим обещание, что он сам заплатит за наши грехи. 갈라디아서 3장 13절입니다. Галатам 3:13. 갈라디아서 3장 13절. 3 глава Галатам, 13 стих, страница 231. Читаем 13 стих. «Христос искупил нас от клятвы закона, сделавшись за нас клятвою, ибо написано: проклят всяк, висящий на древе». 여기 보면은 나무에 달린 자마다 저주 아래 있는 자라 그랬잖아요. Здесь написано: проклят всяк, висящий на древе. 신명기 21장에 이렇게 기록이 돼 있어요. Вот в 21 главе Второзакония так написано. 이 말씀이 구약 성경에 기록이 돼 있기 때문에 Вот это слово написано как раз было в Ветхом Завете. 유대인들은 어떻게 И 생각했습니까? поэтому как воспринимали эти слова 나무 иудеи? 십자가에 달린 예수가 메시아일 리가 없다고 생각한 Они 거예요. считали, что если Иисус висит на этом дереве, которое было под проклятием, да, вот не может он быть Мессией. 나무에 달린 자마다 하나님께 저주를 받은 사람인데 어떻게 메시아가 될 수 있느냐? Если тут написано, что проклят всяк, висящий на древе, как этот человек может стать Мессией? 이 율법의 말씀 때문에 그들은 예수님을 받아들이기 힘듭니다. Вот из-за этих слов закона Иисуса принять было ему очень сложно. 근데 왜 십자가에서 저주를 받으셨느냐? 이유를 따져야 돼요. Но нужно посмотреть причину, почему он был проклят на этом кресте. 우리를 대신해서 저주를 받으신 То есть, 거예요. во-первых, он был проклят за нас. 우리를 대신해서 저주를 받고 우리를 속량했다. 우리를 깨끗게 하셨다 그 То есть он был 말이에요. проклят за нас, и он искупил нас. Это означает, что он нас очистил. 그래서 불가피하게 나무에 달리신 И вот 거거든요. неизбежно он должен быть распят на деревянном кресте. На 사람을 кресте. 정죄하지 않을 것인가 하는 권위는 오직 하나님께 속한 겁니다. Вот это право единственно было только у Бога, да, то есть у Господа, осуждать людей или нет. 예수님은 성육신 하신 하나님이셔요. Ведь Иисус это Бог, только перевоплотившийся Бог. Да? 나도 너를 정죄치 아니한다고 말할 수 있는 유일한 권위를 지니셨습니다. То есть тем самым он показывает свое единственное право авторитет, когда он говорил, что «и я не осуждаю тебя». 예수님의 이 말씀을 생각하고 То есть надо думать, размышлять об этих словах Иисуса 우리 자신을 한번 돌아볼 필요가 и 있어요. оглянуться на себя. 이미 말씀드렸지만 И как я уже говорил, 사람들은 교회 안에서조차 вот люди даже в церкви находясь, 다른 사람들을 쉽게 정죄하고 очень 쉽게 판단하는 경향이 있다 그 말이에요. осуждают таких людей, да, и дают оценку. Вот такая тенденция есть. 법을 세운 사람도 하나님이고 А ведь Бог же поставил закон, установил закон. 훗날 심판하실 분도 하나님이시다고 야고보 사도는 밝히고 Тем 있어요. более апостол Иаков говорил о том, что в будущем последний суд будет за Богом, Он будет судить. 네가 입법자냐, 네가 심판자냐, 어찌하여 네 형제를 판단하느냐? Ты ли законник, ты ли судья, чего же ты осуждаешь братьев своих? 자, 예수님께서 И вот Господь Иисус 너를 정죄한 자가 없느냐 그랬어요. спросил, осудил ли кто тебя?
나도 너를 정죄치 Никто не 아니하다. осудил тебя. И когда он говорит, что я не осуждаю, 죄 없는 자가 돌로 치라 그랬을 때에 и когда Иисус сказал, что кто без греха первый бросит камень, 어른부터 차례대로 돌을 버렸다고 обратите 그랬잖아요. внимание, что все оставили камни, начиная от старших до младших. 자신의 до 죄를 последних. 모두가 인정한 거예요. То есть, получается, они все признали свой грех. да? 나이가 많을수록 죄가 당연히 더 많겠지요. Чем старший человек, естественно, он за свою жизнь наработал много грехов. 그래서 어른부터 아이까지라고 이렇게 돼 있는 Вот 겁니다. поэтому и написано, что начиная от старших до последних, то есть до младенцев. 이 여인은 정죄를 받고 죽을 수밖에 없는 상황 속에서 해방된 То есть она 거예요. освободилась, да, от той ситуации, когда ее нужно было только судить и побить камнями до 이 смерти. 여인의 마음이 어떨까요? И что же было на сердце у этой женщины? 자기 앞에 계신 예수님에 대해서 엄청나게 큰 감사가 Да. 있었겠죠, Во-первых, 당연히. была огромная благодарность Иисусу Христу, который находился в то время перед нею. 자, 로마서 8장 31절 이하에 보면은 Если читать Римляна 8 главу 31 стих и 만일 дальше, 하나님이 우리를 위하시면 если Бог за нас, да, 누가 능히 кто 하나님이 택하신 자들을 송사할 수 있겠느냐? против нас, кто может подавать тяжбу или иск против тех, которых Он избрал? 하나님이 의롭다 하신 일을 누가 정죄할 수 있겠느냐? Кто может осудить нас, если Он признал нас праведными? 사람의 구원에 대해서는 아무도 정죄할 수 없고 판단할 수 То есть 없습니다. насчет спасения человека не может никто давать оценку и 우리는 осуждать. 죄 용서를 받고 의롭다 하심을 받았을 뿐만 아니라 Мы не только получили прощение грехов и оправдались. 성경은 더 놀라운 얘기를 합니다. Библия говорит более удивительные слова. 영원히 정죄에 Да. 대해서는 안전하다고 Он 얘기하는 говорит, 거예요. что вы 영원히 теперь 안전하다. безопасны навечно от осуждения. 흔히 하는 말로 Вот обычно как говорят? 이 구원을 결단코 잃지 않는다고 얘기를 하고 있는 Тем самым он 겁니다. говорит, что вот это спасение ты никогда не потеряешь. 하나님이 우리를 위해서 무슨 일을 А 하셨습니까? что же Господь сделал за нас? 성부 하나님은 독생자를 주셨어요. Во-первых, Бог Отец дал нам единородного Сына. да? 그리고 모든 것을 은사로 И 주셨습니다. все Он дал нам в виде дара. 성자 하나님은요, А Бог Сын, 우리를 대신해서 Он 돌아가셨어요. умер за нас на 그리고 кресте 부활하셨어요. и воскрес. 그리고 지금도 И сейчас 하나님 보좌 우편에서 우리를 위해서 기도하신다고 성경은 밝힙니다. Библия говорит о том, что Он сидит до сих пор сейчас одесную Бога и ходатайствует за нас в молитвах. 성령 하나님은 А вот Дух, 이제 우리 속에 내주하셔요. Бог, Дух Божий, Святой, да, Он находится теперь внутри нас. 그래서 우리의 연약함을 도우십니다. Он помогает где-то, когда у нас есть какие-то 그리고 слабости. 우리를 위해서 기도하시고 인도해 가신다고 성경은 말하고 И Библия 있습니다. говорит о том, что Он молится также за нас и ведет нас. 이보다 더 완전하고 영원한 구원은 Ну 없습니다. где еще найдешь более такое вот вечное, да, и совершенное спасение? 그래서 완전한 구원이고 영원한 구원이에요. Поэтому это спасение у нас совершенное и вечное. 이 하나님의 사랑에서 어떤 것도 우리를 끊어낼 수 없다고 사도 바울은 말합니다. Апостол Павел говорил, а кто отлучит нас от этой любви Божией? 우리는 이런 확신을 가진 То есть 거예요. вот такая уверенность у нас теперь есть. 자, 이런 확신을 가졌다면 Если имеем вот эту 이 уверенность, 사람이 주님을 위해서 살 수 있는 тогда 거예요. вот этот человек уже сможет жить для Господа. 자기 구원에 있어서 흔들리는 사람이 주님을 위해서 살 수는 없습니다. А вот человек, который расшатывается, колеблется насчет своего спасения, вряд ли он сможет жить для Господа. 여전히 자기 구원에 대해서 의심하고 있을 거예요. Все так же он будет сомневаться насчет своего спасения. 주님이 우리를 위하셨으니까 Но поскольку Господь за нас, 우리도 주님을 위해서 사는 거예요. значит и мы живем для Господа. 주님이 우리를 먼저 사랑하셨으니까 Поскольку Господь прежде нас возлюбил, 우리도 주님을 и 사랑하고 мы любим Его, 주님을 사랑한다는 것이 형제 자매의 사랑으로 나타나는 거예요. а любовь к Нему отражается через любовь к братьям и сестрам. 주님이 우리를 용서하셨으니까 Поскольку Господь нас простил, 우리도 다른 사람들을 Значит, 용서할 수 있어요. 용서하는 거예요. и мы можем простить других людей, то есть прощаем. 용서하지 못하는 자는 А кто не может простить, 성경과 다른 자예요. значит, он отличается от Библии. 그건 그리스도인의 이름, 그리스도의 이름을 먹칠하는 거예요. То есть, получается, он только использует для своей пользы, использует имя Господа. 여러분의 언어 습관을 한번 살펴보세요. Вот посмотрите на ваши речевые языковые привычки. Да? 어떤 사람은 말을 할 때에 Вот когда кто-то говорит, 마음에 분이
가득해서 Почему-то 말을 해요. с гневом, в гневе, со злостью говорит 뭐 큰 часто. 소리를 치지 않더라도 Даже громко не говорит, 마음에 있는 분이 но вот этот 입술로 묻어 나온다 그 말이에요. гнев, который в его сердце, да, вот он, это влияет на его речь. 이 사람이 다른 사람을 용서할 수 있겠습니까? Вот сможет такой человек простить другого человека? 주님께 확신이 있는 사람은 А тот, который уверен в Господе, 그런 실수를 범할지라도 즉시 돌이킵니다. даже если совершает такую ошибку, он тут же раскается. 주님이 나도 너를 정죄치 아니한다. Господь, когда сказал, и я не осуждаю тебя, 이 안에는 많은 의미가 들어있는 значит, 거예요. огромный смысл мы можем вложить в эти слова. 이 은혜입니다. Во-первых, благодать. 돌로 치라는 율법이에요. И также закон, который говорит, что надо побить камнями. 근데 나도 너를 정죄치 않는다는 은혜입니다. Но когда Иисус говорит, и я не осуждаю тебя, естественно, тут благодать 이 мы 사람은 должны 어떻게 увидеть. 살 것이냐? И как этот человек дальше будет жить теперь? 다시는 죄를 범치 말라 이랬잖아요. Если Иисус сказал, иди впредь не греши, 이 사람은 주님을 위해서 구별된 생애를 살아갈 겁니다. значит, этот человек будет жить отделенной жизнью, для Господа будет жить. 예수님이 십자가에서 우리를 대신해서 돌아가신 이유 중에 Вот 하나가 одна из причин, почему Иисус умер за нас на кресте, 이제는 чтобы отныне, 우리를 위해서 죽었다가 다시 사신 자를 위해서 살도록 하기 위함입니다. чтобы жить, да, чтобы умереть за нас и чтобы жить опять ради нас. 고린도 후서 5장 15절. 2 Коринфянам, 고린도 후서 5장 15절입니다. 5 глава, 15 стих. 2 Коринфянам 5, 15, страница 222. 15 같이 стих. 읽어보겠습니다. Вместе читаем. «А Христос за всех умер, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскресшего». 자, 이제 그리스도인은 삶의 순서가 바뀌는 Вот теперь 거예요. у христиан вот этот порядок жизни изменился, да? 거듭나기 전에는 Если до рождения свыше, 항상 내가 먼저예요. всегда я был прежде всего в центре, 거듭난 사람은요. а вот рожденный свыше человек, 십자가를 받아들인 사람은 тот, кто принял крест Иисуса, 이제는 теперь 주님을 위해서 사는 것이 먼저예요. на первом месте он живет для Господа. 이제는 자기 자신을 위해서 살지 않습니다. И отныне он не живет для себя уже. 우리를 대신해서 죽고 사신 자를 위해서 살도록 Но 하기 теперь он 위해서입니다. будет жить для умершего за него и воскресшего. 그래서 주님을 위해서 구별된 삶을 살아가게 돼 И 있어요. поэтому, естественно, он будет жить уже отделенной жизнью, для Господа будет жить. 신앙의 진보와 신앙의 성숙은 Вообще вот это прогресс веры и зрелость веры 얼마나 더 구별되게 살아가느냐에 달려 있는 겁니다. зависит от того, насколько ты будешь жить более отделенной, извините, жизнью. 세상과 구별되고 Ты должен отделиться от этого мира, 죄와 구별되고 естественно, отделиться от греха 하나님 말씀과 하나가 되는 쪽으로 가는 거예요. и быть в единстве со Словом Божьим. Вот так 그래서 должен жить. 새로운 생애를 사는데 И так он будет жить новой жизнью. 이제는 위의 것을 추구하며 살아간다고 성경은 이렇게 И 말합니다. Библия говорит, что теперь он будет жить, взирая на горнее, да? 골로새서 3장 Вспомню Колоссянам 3 глава. 골로새서 3장 1절에서 С 1 стиха, 3 глава, с 1 3절입니다. стиха по 3 стихи, страница 245, Колоссянам, 3 глава, с 1 по 3 стихи. «Итак, если вы воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит одесную Бога, о горнем помышляйте, а не о земном, ибо вы умерли, и жизнь ваша сокрыта со Христом в Боге». 자, 너희가 그리스도와 함께 다시 살리심을 받았으면 그 말은 우리는 그리스도와 연합한 거예요, 이제. Если вы воскресли со Христом, это означает, что мы отныне соединены со Христом. 로마서 6장에 К Римлянам 6 главе. 우리가 예수 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔다. Что мы вместе сораспяты со Христом на кресте 그리고 예수 그리스도와 함께 부활했다 이렇게 и 얘기하거든요. вместе со Христом воскресли. Вот так написано. 그리스도와 하나로 연합이 돼 있고 이거 우리는 그리스도 안에 있는 겁니다. То есть мы уже соединены со Христом, мы теперь находимся во Христе Иисусе. 그래서 함께 다시 살리심을 받았다면 И если вы воскресли со Христом, 위의 것을 찾으라. то ищите горнего, высшего, да? 위의 것을 생각하고 Помышляйте о 땅의 것을 горнем, 생각하지 말라. а не о земном. 왜? 이는 너희가 죽었다 그 말이에요. Почему? Потому что вы уже умерли. 과거에 나는 죽었어요. То есть в прошлом моего я уже нет, моего прошлого 구원받기 전에 нет. 나는 예수 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔어요.
То есть до получения спасения я был сораспят со Христом на кресте. 주님이 부활하실 때 나도 새 생명으로 부활했어요. И когда Господь воскрес, я тоже воскрес. Теперь у меня новая жизнь во 그래서 Христе. 예수님이 죽으시고 부활하신 것은 우리를 새로운 생명 가운데서 살도록 하기 위함이거든요. То есть почему умер Иисус Христос и воскрес? Чтобы мы теперь жили в новой жизни. 그래서 당연히 새로운 삶을 살게 돼 있습니다. И естественно, этот человек будет жить новой жизнью. 그리고 자랑할 것은 오직 그리스도밖에 없어요. 십자가밖에 없어요. Хвалиться только крестом Иисуса Христа. Христом будет хвалиться. 그리스도인은 자랑할 것이 십자가에 못 박히신 그리스도 외에는 없습니다. То есть христианин хвалится только Христом, распятым на 내가 кресте. 거듭났다는 것이 주 안에서 어떠한 모습인가 정확하게 이해를 해야 돼요. Нужно четко понимать, да, если я родился свыше, теперь каково мое отношение ко Христу? Что означает я нахожусь во Христе Иисусе? 정확하게 알지 못하면 Если будем плавать в этом плане, да, то есть не понимать четко, 주님의 십자가로 우리에게 주신 자유를 방종에 내어주게 됩니다. тогда вот эту свободу, которую Господь дал нам через свою смерть на кресте, вот это мы направим на распутство. 진리를 알지니 진리를 너희가 자유케 하리라 그랬어요. Если сказано, познайте истину, истина сделает вас свободны, 죄의 형벌에서 우리는 해방되었고 мы освободились от наказания за грех 세상의 권세에서도 해방이 됐어요. и также освободились от власти этого мира. 그런데 이 자유를 잘못 사용하는 사람들이 있는 겁니다. Но есть люди, которые неправильно используют эту свободу. 나는 예수 그리스도로 말미암아 죄 용서를 받았고 자유함을 얻었으니까 У меня мои грехи прощены благодаря Иисусу, я получил свободу, 내 생각대로 살아요. поэтому буду жить, как я считаю 내 нужным, 육신대로 살아요. по плоти 나 своей 하고 буду 싶은 жить. 것 하고 다 하고 Да? 살아요. Что хочу делать, то и буду все делать, и буду жить так. 그러니까 구원을 받았다고 하는데 살아가는 모습은 구원받기 전과 다를 게 없어요. 여전히 똑같은 태도로 인생을 살아버려요. Поэтому хоть и говорит, что получил спасение, но смотришь, он живет все так же, как жил еще до получения спасения. Ничего не изменилось в его жизни. 이것이 Да? 과연 Насколько это 거듭난 사람으로서 합당한 것인가? достойно человека, рожденного свыше? 이것이 정말로 거듭난 사람의 Да? 모습일까? Вообще это облик действительно рожденного свыше человека? 자, 우리도 세상 사람들이 하는 모든 것을 합니다. Мы тоже делаем все то, что делают мирские люди. 뭐 휴가 계획도 Например, 세우고, планируем отпуск свой, 뭐 낚시 계획도 세우고, планируем, когда поехать на 이런저런 계획 다 рыбалку. 세우지요. Всякий план у нас жизненный есть. 그런 걸 하지 말라는 게 아니고, Я не говорю, что запрещаю все это делать. 그럼에도 불구하고 Но тем не менее, 주님의 일이 있는 곳에는 вот там, где есть Божье дело, 모든 것을 접어야 되는 거예요. все равно мы должны все это как бы отложить 왜? 주님의 일이 немножко. 먼저니까. Потому что на первом месте дело 이게 안 되는 Господа. 사람, Вот кто не преуспевает в этом деле, 여전히 자기 중심으로 살아가고 он все 있잖아요. так же живет так, что в центре его жизнь он. 그 열매로 보아 그들을 알지니. А ведь по плодам их узнаете их. 그 삶의 태도가 인생을 대하는 태도가 늘 그렇다면 Если его отношение к жизни, да, к своей жизни, всегда такое, 무엇을 열매로 내놓을 수 있냐 그 말이에요. 어떤 какие, 열매가 맺혔는가 생각해 볼 какие 필요가 있죠. плоды он может выставить тогда? Надо подумать об этом. 삶에 대한 인생에 대한 그 사람의 태도를 보면은 알 수 있어요. Но это можно узнать по его отношению к жизни. 자기 할 것은 하나도 희생하거나 포기하지 않아요. Абсолютно не хочет жертвовать для себя что-то, ничего не отказывается. 1년 계획 속에서 И вот в ежегодном плане, 내가 반드시 취해야 되는 것들, вот то, что обязательно должен заполучить, 뭐 여름 휴가라든가 то есть для себя это летний отпуск 혹은 뭐 там, 다른 것들 либо что-то другое. 그 중에 어느 것도 포기하지 않습니다. Вот ничего не отказываясь, 그 중에 어느 한 시간도 주님을 위해서 내놓으려고 하지 않아요. и вот не пытаясь пожертвовать для Господа хотя бы одним часом, 자기의 귀하게 중요하게 여기는 것을 조금도 내놓지 않으면서 то есть очень тебя жалеет, все для Него, абсолютно не хочет жертвовать для 나는 Господа. 거듭났다. 나는 주님의 영광을 위해서 산다. И говорит, что я родился свыше, живу теперь для славы Божией. 앞뒤가 안 맞는 Вообще это 말이잖아요. полное несоответствие, да, что в начале и в конце. 인생에 중요한 문제가 있을 때 뭔가 결정해야 되는데 Когда важны вопросы в жизни, да, нужно что-то решать, 자기 생각대로, а ты по своему, как ты думаешь, 자기 경험대로 да, по своему опыту житейскому, 주님께는 묻지도 да, 않아요. не вопрошаешь вообще Господа.
인생은 뭐 늘 그런 거지 이런저런 일이 있기 마련이지 뭐. Когда говорят, ну такова жизнь, это естественно, что вот это должно происходить. 늘 해오던 대로 하고 Да? 있는 거예요. И всегда делать то, что раньше делал постоянно. 이상하잖아요. Странно ведь. 다시는 죄를 범치 말라는 말은요. Иди впредь и не греши, вот эти слова. 우리에게는 그리스도의 십자가 외에는 자랑할 것이 없기 때문에 Поскольку нам нечем хвалиться, кроме как крестом Христовым, 세상도 나를 위해 나에 대해서 십자가에 못 박혔고 ведь этот мир также ради меня распят, 나도 세상에 대해서 못 박힌 거예요. и я распят для этого мира. 그래서 십자가를 믿는다는 말에 여러 가지 측면들을 조금 깊이 있게 성경을 통해서 올바로 이해할 필요가 있는 거예요. Поэтому, когда мы говорим, что веруем в крест, наверное, с точки зрения Библии, стоит все же глубже заглянуть и поразмышлять, что же это значит. 6장 14절 찾아보죠. Давайте найдем Галатам 6:14. Галатам 6:14. Страница 233. 6:14. Читаем. «А я не желаю хвалиться, разве только крестом Господа нашего Иисуса Христа, которым для меня мир распят, и я для мира». 그러므로 내 시간과 내 인생은 십자가를 중심으로 돌아가게 돼 있습니다. Поэтому вся моя жизнь, все время, которое дано мне, оно должно вертеться вокруг креста Христова. 이제 연말입니다. Вот уже конец этого года, 또 새해가 다가옵니다. где Новый год наступает. 새해를 주신 것은 새로운 기회를 주신 Новый 거니까 год для чего дается? Что дается новый шанс нам. 내년에 계획을 세울 И 때에 поэтому, когда вы будете планировать на следующий год, 다음 달에 계획을 세울 때에 либо на следующий месяц что-то 자, будете планировать, 이번에는 в этот раз 십자가를 중심으로 계획을 한번 давайте 세워보세요. будем планировать, чтобы в центре был крест Господа. 내가 마땅히 주님께 드려야 되는 시간들이 어떤 것들이 있는지 Вот какое 체크해 보세요. время я должен предоставить для Господа? Вот посмотрите, вот проверьте для себя. 신앙생활은 매우 현실적이고 매우 실질적이고 매우 구체적인 것이어야 되는 거예요. Потому что христианская жизнь должна быть очень практичной, реальной, конкретной. 내가 1년 계획을 세우는 것처럼 Вот так же, как я на год планирую что-то, 내 신앙의 계획도 있어야 될 거 아니에요. да, значит, я должен планировать что-то, что касается моей веры. 그런 Так ведь? 것들을 명백하게 체크를 해두고 То есть 메모를 нужно 해두고 четко там записать, выделить что-то. 드릴 시간을 마땅히 드리는 게 맞습니다. И будет правильно, вот то время, которое мы должны предоставить Господу, мы это делали. 이거는 단번에 하면 좋지만은 Конечно, за один раз это хорошо составить, 우리는 훈련해야 делать, 됩니다. 훈련. но все равно у нас должна быть работа над собой, тренировка. 해보고 Пытаемся что-то 해보고, делать, еще раз делаем. 실패하고 성공을 Да. 반복하면서도 И будут неудачи, 기어이 и 그 успехи. 목표에 이르러야 되는 И 거예요. в итоге мы все равно должны дойти до этой цели, достигнуть цели. 이것이 자전거와 같은 То 신앙입니다. есть эта вера схожа с велосипедом. Да? 우리는 실제로 달려야 되는 Мы 거예요. действительно должны двигаться только вперед. 피트니스 센터에 가가지고 자전거 타보세요. Покатайтесь на велосипеде в фитнес-центрах. 아무리 힘주고 Сколько бы сил 페달을 밟아도 да, 제자리예요. на педали не наступали, все равно велосипед не сдвинется с 앞으로 места. 한 걸음도 못 나갑니다. Ни одного шага вперед не сделает велосипед. 자, 그래서 여기 보면은 И вот здесь что мы 우리는 видим? 십자가 이외에는 자랑할 것이 없다 그랬죠. Сказано, что нечего хвалиться, кроме как Христом, 자, крестом. 세상이 나에 대해서 십자가에 못 박힙니까? Вот мир для меня распят, 나도 세상에 대해서 십자가에 못 박히시는가요? и я для мира распинаю себя. 이런 말씀들을 기억하고 사시는지요? Вот живете ли вы, помня об этих словах, что написано здесь? 주일에 이렇게 주일마다 모이는 이유가 뭐예요? Для чего на самом деле мы собираемся каждое воскресенье здесь? 우리는 망각하는 존재입니다. Вот мы часто забываем, да, мы такие 우리는 люди. 잊어버리는 존재예요. Мы часто люди забывающие. 전도 집회 했어요. Вот был, 지난주에. на той неделе был библейский 많은 семинар. 사람들이 수고하고 애썼어요. Сколько людей потрудились. 왜 Да? 1년이면 몇 차례씩 합니까? Почему мы ежегодно несколько раз проводим библейские 수양회도 семинары? 있고, И летняя конференция. 곧 동계 수련회도 있습니다. Скоро зимняя 왜 이런 конференция. 것들을 합니까? Зачем такие мероприятия 그냥 проводим? 교회 안에서 늘 반복되는 Да. 행사입니까? Это просто какие-то мероприятия, которые в церкви должны повторяться, обыденные какие-то. 모임마다 목적이 있지만은 И, конечно, на каждом собрании мероприятия есть своя цель, 기본적으로 но, как правило, 십자가를 기억하기 чтобы 위해서입니다. помнить о кресте, для этого собираемся
разбираемся. 왜 십자가를 기억해야 А 됩니까? почему нужно помнить о кресте? 의도적으로 기억하지 않는 한 우리는 잊어버려요. Если специально, намеренно не будем вспоминать, тогда мы забываем все. 잊고 사니까 Мы забывая живем. 입술에서 나오는 말은 Поэтому слова из наших уст, 내가 이렇게 저렇게 구원받았어요. я вот так и так получил 그 спасение, 다음에 할 말 없어요. а больше нечего сказать. 왜 할 말이 없어요? Почему нечего сказать? 십자가 중심으로 산다면 왜 할 말이 없는 거죠? Если ты живешь со крестом в центре, почему же нечего сказать? 잊고 사니까 그래요. 잊고 Потому что ты 사니까. забываешь и 교회에 живешь. 나오는 것은 하지만 Хоть и ты приходишь в церковь, 실제로 일상생활 속에서는 잊고 살아버리는 거예요. но на практике в жизни, да, практической жизни, ты живешь, забывая о 이것이 кресте. 결국은 죄를 형성하게 될 거예요. И вот это как раз формирует грех. 무슨 특별한 일을 Тут не требуется 우리가 해야 какие-то 되는 게 아니에요. великие дела совершать. 우리 목숨이 지금까지 오는 데는 Вот то, что мы сейчас живы до этого момента, 우리가 특별한 일을 했던 게 아니잖아요. мы же в своей жизни не совершали великих дел. 날마다 каких-то. 똑같은 빵을 То есть у 먹었어요. нас была рутинная жизнь, питались одним и тем же хлебом. 여러분, Да? 오늘 또 그 빵이네 하고 밥 굶습니까? А вот сегодня вы скажете, опять этот хлеб и не будете кушать, разве? 악착같이 먹잖아요. И, 살기 конечно, 위해서. будете кушать для того, чтобы выжить. 그럼 내 영혼을 위해서요. А вот ради души своей. 1년에 몇 번씩 하는 그 전도 집회가 가벼운 겁니까? Вот легкомысленно ли мы должны относиться к этим библейским семинарам, которые всего несколько раз проводятся в году? 겸손한 마음으로 И со смирением в 함께 сердце. 말씀을 들을 때에 Когда будем вместе сидеть и слушать Слово, 주님의 역사가 있고 тогда будет и действие Господа, 주님께서 내 게으른 기억을 и 일깨우셔요. Бог будет пробуждать мою вот эту ленивую память. 생생하게 그리스도인답게 살아서 살라고 우리를 깨우시는 То есть Он 겁니다. пробуждает, чтобы мы жили живо, как христиане. 자, 그래서 십자가 중심해야 됩니다. Поэтому в центре должен быть крест. 그러니까 주 안에서 당연히 서로 사랑하는 삶을 살아가게 돼 있어요. И тогда, естественно, будем жить в Господе, любя друг друга. 그래서 우리를 십자가에서 속죄하셨기 И 때문에 поскольку Он искупил нас на кресте, 우리에게 생명이 у 있고 нас есть жизнь Его, 그리고 기쁨이 있고 есть радость, 죄에 대한 자유함이 있고 есть свобода от греха, 천국에 대한 소망도 있고 упование на Царство Небесное. 주님을 위해서 살고자 하는 새로운 마음도 다시 일어나고 И обновляется сердце, хочется жить для Господа. 새로운 힘도 공급을 받는 거예요. И мы подкрепляемся новой силой. 자, 그래서 그리스도인과 죄에 대해서 잠깐 한번 생각해 봅시다. Давайте подумаем о взаимоотношении между христианином и грехом. 자, 이 부분도 좀 정확하게 하는 게 Мне хотелось бы, чтобы 좋겠어요. в этом плане вы четко разбирались. 요한일서 1 Иоанна, 2장 2 глава. 1 Иоанна, глава 2. 1절부터 6절입니다. С 1 по 6 стихи читаем, страница 180. Первое послание Иоанна, глава 2, с 1 по 6 стихи. 2장이에요. 1절부터 6절. 2장. 네. Читаем. «Дети мои, сие пишу вам, чтобы вы не согрешали, а если бы кто согрешил, то мы имеем ходатая перед Отцом Иисуса Христа, праведника. Он есть умилостивление за грехи наши, и не только за наши, но и за грехи всего мира. А что мы познали Его, узнаем из того, что соблюдаем Его заповеди. Кто говорит, я познал Его, но заповеди Его не соблюдает, тот лжец, и нет в нем истины. А кто соблюдает Слово Его, в том истинно любовь Божия совершилась. И сего узнаем, что мы в Нем. Кто говорит, что пребывает в Нем, тот должен поступать так, как Он поступал». 사도 요한은 편지를 썼습니다. Апостол Иоанн пишет послание. 이런 편지를 쓴 И 이유는 он говорит, «Сие пишу вам, 너희로 죄를 범치 않게 하려 чтобы вы 함이라. не согрешали». 오해하는 사람들이 있었던 Вот есть 거예요. были люди, которые неправильно понимали. 나는 죄 용서를 받았다. Меня Бог простил, 나는 천국에 간다. да, я иду в Царство 자, 문제 Небесное. 다 해결됐어요. Все, вот эта проблема решена. 자, 지금부터 내가 어떻게 살아도 Да. 무슨 А 상관이냐고 теперь какая 말이에요. разница, как я буду отныне жить? 어차피 Да? 천국에 Все 가는데. равно же попадаю в Царство Небесное. 그렇게 생각하고 끝까지 살 수 있는 사람은 Вот человек, который так размышляет и до конца может жить, 결국은 지옥에 이르게 될 в 겁니다. итоге он окажется в аду.
그 사람은 지옥이에요. ад для него приготовлен. 정말로 거듭난 사람은 그렇게 생각할 수 없어요. Потому что действительно рожденный свыше человек так не может рассуждать. 일시적으로 잘못 배웠거나 오해할 수는 있어요. Может быть, временно его как-то неправильно научили, неправильно понял он. 근데 그런 태도로 계속 살 수는 Но 없어요. без конца вот с таким отношением он не может жить. 왜? Почему? 내가 성령을 Потому, 받았다면 если я же получил Духа Святого, 성령이 가책을 받게 하실 거예요. значит, Дух 책망하실 Святой да 거예요. будет обличать мою совесть. 그리고 거듭난 양심은 그런 생각들을 받아들일 수가 없어요. И рожденная свыше совесть не может принимать такие мысли. 근데 죄를 지어도 될 것처럼 말하는 사람들이 있었기 때문에 Но были люди, которые говорили, что можно, дескать, согрешить где-то. 오해한 사람들 И поэтому те, которые неправильно поняли, 혹은 거듭나지 않았는데 거듭난 척하는 사람들 либо не родились свыше, но делали вид, что родились свыше. 그 사람들에게 하는 얘기예요. Вот эти слова обращены таким людям. 죄를 범하지 않도록 하기 위해서 내가 이걸 썼다. Он пишет же, «Сие пишу вам, чтобы вы не согрешали». 누구한테 하는 말이에요? То есть кому эти слова обращены? 나의 자녀들아. Дети мои, он 거듭난 사람에게 говорит. 하는 말이에요. Значит, эти слова обращены 즉 거듭났을지라도 рожденным свыше людям. 죄성은 남아있기 때문에 Хоть и родился, но все равно греховная натура осталась. 범죄의 가능성은 있다 그 Поэтому 말이에요. у тебя есть вот эта вероятность согрешить. 그러니까 범죄하지 말라고 권면하는 겁니다. Поэтому вот дает такое назидание дается, не согрешайте. 왜 그리스도인이 죄를 지어서는 안 되는 А 거예요? почему христианам нельзя грешить? 그리스도께서 이 세상에 오신 이유가 뭡니까? Почему Христос пришел в этот мир? Зачем Он пришел? 죄를 없이 하기 위해서 오셨어요. Чтобы избавить нас от греха ведь. 죽음이라는 대가를 지불하셨어요. Он заплатил цену, свою смерть свою. Смертью. 독생자가 돌아가심으로 말미암아서 И благодаря смерти единородного Сына, 죄가 얼마나 두렵고 무서운 것인가를 직접 тем 보여주셨잖아요. самым Он 하나님의 показал, 우리에게. доказал, насколько страшен грех, что нужно заплатить цену своей жизни. 그리고 주님이 십자가에서 돌아가실 때 우리 운명도 끝낸 거예요. И когда Иисус умер на кресте, наша судьба уже завершилась на этом. 말씀드린 대로 이제 Как я говорил, 주님의 부활로 우리가 새로운 생명, 새로운 생애를 살도록 구별하셨어요. благодаря воскресению своему, Он отделил и нас, чтобы мы жили отныне новой жизнью. 그리고 거룩하게 사는 것이 주님 뜻이에요. И воля Божья, чтобы жили уже мы святость. 내가 거룩하니 너희도 거룩할지어다라는 분명한 명령이 있어요. Вот четкое есть повеление: будьте святы, ибо я свят. 하나님의 뜻은 이것이니 너희의 거룩함이라. Сия воля Божия, это святость ваша. 유월절을 경험한 사람은 Человек, переживший пасхальную ночь, 즉시 무교절이 뒤따라와요. он тут же должен, что праздник опресноков, да, 예수님의 встречает. 피를 경험했다면 Если ты испытал, пережил вот эту кровь Иисуса 우리는 Христа, 무교절 중에 있는 то 겁니다. есть мы находимся в этот период как бы опресноков, 집 안에 있는 праздника. 누룩을 모두 밖에다 버려야 되는 거잖아요. А в тот день что делали? Всякую закваску, которая есть в доме, они выбрасывали на 영과 улицу. 육의 온갖 더러운 것을 버려야 되는 Нужно 겁니다. избавиться от всякой скверной плоти 발견되는 즉시 버려야 되는 и 거예요. духа. Как только обнаружишь, тут же избавляешься. 무감각하게 무신경하게 살면은 무엇을 버려야 되는지조차 구별을 못해요. Когда человек живет неосознанно, не ощущая ничего, то значит он не будет даже знать, от чего 그리고 избавиться. 세상의 흐름대로 흐름 물살 속에 그대로 같이 떠내려가 버려요. И будет вот так же течь, плыть, да, по течению этого мира. 교회는 나오는데 Ходит в церковь, 사는 것은 а живет он, 세상의 흐름 속에서 살고 он 있어요. живет по течению этого мира. 그리고 생명과 경건에 속한 모든 것을 주셨어요. И всякое благочестие жизни для жизни Бог дал 즉 нам. 거룩하게 살 수 있는 능력을 주셨다 То 그 есть дал вот 말이에요. эту способность жить в святость. 베드로후서 1장 3절 2 Петра, назад идем. 1 глава, 3 стих, страница 177. 2 Петра, 1 глава, стих 3. Читаем. «Как от божественной силы Его даровано нам все потребное для жизни и благочестия через познание призвавшего нас славою и благостью». 전능하신 하나님께서 놀라운 능력으로 То есть благодаря вот этой удивительной силе всемогущего Бога, 생명에 속한 것, вот все, что относится для жизни, 그 다음에 경건에 속한 모든 것을 우리에게 주셨다 그 Бог 말이에요. нам дал все потребное для жизни и благочестия. Он даровал нам 즉 это. 경건하게 살 수 있는 능력을 주셨기 때문에 Он дал нам жить, вот эту силу жить то есть жить благочестиво. 거룩하게 살아갈 수 있는 거예요. Поэтому человек сможет жить в святости.
그게 하나님의 뜻인 거예요. В этом воля как раз Бога. 그래서 거듭난 생명은 Поэтому рожденная свыше жизнь 죄를 범치 않는 생명이에요. – это жизнь, когда человек не согрешает. 오해할까 싶습니다. Я боюсь, как бы вы неправильно 죄를 범치 поняли. 않는 생명이 무슨 말이에요? Что означает жизнь без согрешения? 죄에서 구별되는 힘을 주셨다 그 То есть Бог 말이에요. дал силу, да, отделять себя от греха. 죄에서 구별된 힘을 가지고 있습니다. 그리스도인이. Поэтому христиане имеют вот эту силу отделять себя от греха. 내가 주머니에 돈이 얼마가 있는 줄 알아야 Я должен знать, сколько денег у меня в кармане, 장을 볼 때 얼마만큼 살 수 있는지 чтобы 알잖아요. примерно знать, на что потратить, сколько я могу что-то купить на эти деньги. 나에게 주신 게 뭐라고요? Поэтому мне что дано? 죄에서 구별될 수 있는 능력을 주셨다고요. Сила мне дана отделять себя от греха. 생명만 주신 게 아니에요. Не только жизнь дал. 경건에 속한 모든 것을 주신 거예요. Все потребное для жизни и 경건하게 살 수 благочестие, 있도록 해주신 거예요. и благочестие, чтобы мы могли жить благочестие. Он дал. 자기에게 온 것이 무엇인가를 모르니까 Поскольку мы не знаем, что же нам 이걸 даровано, 어떻게 사용하지도 않는 거예요. поэтому и не пользуемся всеми этими дарами. 그리고 교회도 주셨어요. И церковь еще дал. 교회 안에서 계속적으로 공급받고 살도록 하셨기 때문에 죄를 짓지 않아야 되는 거예요. Поскольку все нам даровано, что мы жили все потребное для жизни и благочестия, естественно, мы должны стараться не согрешать. 예수님이 어떻게 거룩하신 분인지 한 번만 생각한다면 Если хотя бы один раз мы подумали, каким святым был Господь Иисус, 그리고 모든 범죄가 하나님의 얼굴, 하나님 눈빛 앞으로 간다는 걸 안다면 если будем знать, что все наши согрешения потом предстанут перед лицом Господа, 주의하면서 살아가도록 тогда будем жить очень 되겠죠. осторожно, внимательно. 그런데 육신이 Но 연약해서 плоть наша слаба. 혹은 시험에 빠져서 Либо подать искушение, 죄를 соблазны. 범했을 때는 어떻게 되느냐? И когда мы согрешили все же, что будет дальше? 여기 만일 누가 죄를 범하면 그랬잖아요. 요한일서 2장에. Вот если кто согрешит, написано в Иоанна 2 главе, 1 Иоанна. 즉 죄를 범할 가능성이 있다고 말하고 있습니다. То есть имейте в виду, что у нас есть вот этот потенциал согрешить, поэтому 근데 сказано, не 여기 согрешайте. 죄를 범하면 할 때 러시아어는 번역이 아주 좋아요. 언어 Вот, 구조상 кстати, очень удачный перевод на русском. А если бы кто согрешил? 사그레쉴 그랬잖아요. Согрешил. 완료체입니다. Ну, это прошедшее как бы совершенно время глагол, 하나의 да? 범죄를 했다 그 말이에요. Это имеется хотя бы один грех 누가 하나의 согрешили. 범죄를 하면 그 말이거든요. А если кто-то согрешит в чем-то, согрешил, 그리스도인이 тогда, 계속해서 죄를 범하는 습관을 붙잡고 있다? а если христианин будет иметь вот эту постоянную привычку грешить, 그거 이상한 거예요. это странно. 그럴 수 없어요. Это невозможно. Такого не должно быть. 반드시 멈추게 돼 있고 버리게 돼 있어요. Если он настоящий христианин, непременно должен остановиться и все больше не делать это. 당장 할 수 있는 사람이 있고 Есть человек, который может это тут же сделать, остановиться. 성공과 실패를 거듭하면서 해낼 수 있는 사람도 Либо, 있고 проходя через удачи и неудачи, может в итоге прийти. 그 기간이 버리는 기간이 꽤 오래 걸릴 수도 물론 있어요. Конечно, этот срок может быть и очень длительным. 그렇지만 멈추게 돼 Но 있습니다. в итоге он остановится. 멈추지 못한다면 이상한 거예요. А если так и не останавливается, это странно. 우리가 요한일서 2장 찾았으니까 Поскольку 2 глава у нас тут 여기 рядом. 3장 9절도 한번 봐보세요. Прочитаем 3 главе 9 стих. Прочитаем. 1 Иоанна, 3 глава, стих 9. 3장 9절입니다. 3 глава, 9 стих, 1 Иоанна. «Всякий, рожденный от Бога, не делает греха, потому что семя его пребывает в нем, и он не может грешить, потому что рожден от Бога». 제가 왜 번역이 잘 됐다고 얘기를 하냐면 Почему я часто говорю, что у вас удачный перевод? 하나님께로서 난 자마다 Здесь смотрите, «всякий, рожденный от Бога». 니 사그레 쉿이 아니에요. Тут не написано «не согрешил», 니 젤라의 «не 그레하 делает греха» в настоящем времени. 완료체 젤라지 Да? 완료체예요. То есть 부완료체. делать, да, то есть это тоже несовершенный вид, значит, к данному моменту относится. 반복적으로 습관적으로 계속 죄를 지으며 그 상태에 있지 않는다 그 말이에요. То есть 지금. имеется в виду, что он не находится в таком состоянии, когда без конца, повторяясь, будет только грешить. 거듭난 사람이 도무지 죄를 안 짓는다는 말이 아닙니다. 지금 Значит, 이게. здесь не имеется в виду, да, что рожденный от Бога никогда вообще не грешит. 러시아어 동사가 이거를 분명하게 말하고 Вот это 있어요. глаголы, да, в русской грамматике тут четко 니 показывают. 젤라의 그레하. Не делает 니 греха. 젤라이시에요.
не делающий. 그리스도인이 끝까지 죄를 붙들고 살 수는 없어요. Христианин 멈춥니다. не может до конца жить, а без конца греша. Он 이 когда-то становится. 구절을 잘못 이해하는 사람들이 있어요. Вот люди почему-то неправильно понимают этот стих. 구원받은 사람 죄 안 짓는다 그래요. Говорят, рожденный от Бога не грешит. 그러면 여기 동사가 바뀌어야 돼요. Тогда нужно и глагол тут поменять. 어떻게 해요? Как поменять? 니 사그레쉿 이렇게 돼야 돼요. Никогда не согрешит. Так? 그게 아니에요. 니 젤라에 Тут 그래야. написано, что не делает греха. 반복적으로 습관적으로 계속해서 죄를 Повторяясь, 짓고 그 가운데 살 수 없다는 по 말이에요. привычке греша, он не может так жить. 자, 그래서 성경은 И поэтому Библия 그리스도인도 범죄의 가능성이 있다고 말합니다. говорит о том, что у христиан есть вот этот потенциал грешить. 성경에 예를 들어봐요. Вот посмотрите на пример из Библии. 믿음의 조상 아브라함 Вот отец веры Авраам. 기근을 피해서 애굽으로 Да, 내려갔어요. он хотел избежать вот этого голода, отправился в Египет 그리고 и 거짓말했잖아요. солгал там. 거짓말했어요. Он соврал там. 하나님의 약속을 의심했어요. То есть далее он еще сомневался в Божьем обетовании. 그래서 하갈을 취했어요. И он что, взял Агарь, 그리고 이스마엘을 и 낳았잖아요. родился Измаил. 이것이 지금까지 이스라엘과 중동의 불화의 근본적인 원인이에요. Это основная причина, почему сейчас страшно вот это противостояние идет на Ближнем Востоке между Израилем и арабскими странами. 야곱은요. А вот Иаков 자기 아버지 속였잖아요. обманул и отца своего. 다윗은요. Давид 하나님의 사람으로서 был человеком Божьим. 간음하고 살인했잖아요. Пошел на прелюбодеяние, убийство человека. 솔로몬은 Соломон 이방 여인을 사랑했고 любил язычников, женщин. 스스로 우상 숭배에 빠져버려요. 깊이. А другой веры и четко впал вот это идолопоклонство. 사도 베드로는요. Апостол Петр, 외식했어요. он занимался лицемерием. 갈라디아서 2장에 보면은 Галатам во 2 главе, 이방인들하고 식사하다가 когда он был, то есть разделял трапезу с язычниками, 유대에서 온 사람들이 и 오니까 когда увидел вот выше из Иудеи, 그 자리에서 벌떡 일어나서 이방인들하고 식사 안 한 것처럼 했어요. тут же вскочил с места и сделал вид, как будто он не кушал с этими язычниками. 사도 바울이 이를 심히 책망했다고 돼 Насколько 있고 Павел-то при всех отругал его сильно. 또 실수했어요. Да, 죄 он действительно 지었어요. согрешил тогда сильно, 그 Петр. 다음에 바나바와 바울 어때요? А вот взаимоотношения между Варнавой и Павлом, 선교하는데 의견이 달라요. когда они пошли на миссионерское служение, мнения у них разделились, 그냥 다툰 게 아니라 и поэтому не просто поссорились, 심히 다투었다. сильно поссорились там. 멱살만 안 잡았을 뿐이에요. Единственное, что за шкирку 엄청나게 다퉜던 것 они брали 같아요. друг друга, мне кажется, сильно поругались там они. 다 구원받은 사람들이에요. А ведь эти все спасенные люди. 범죄 가능성이 있다 그 말이에요. Это говорит о том, что у каждого есть вот эта вероятность согрешить. 물론 Конечно, 바나바가 Варнава 바울을 따라가야 되는 거예요. должен был следовать за Павлом. 왜냐하면 Почему? 하나님이 바울을 이방의 사도로 세우셨잖아요. Потому что Бог поставил Павла, да, быть апостолом для 그 язычников. 바울 중심으로 복음이 전해지고 있는 И 거예요. благая вещь шла в центре, вот, где был в центре Павел. 비록 바나바가 바울을 교회에 소개했지만 Хотя и Варнава 먼저 구원받고 сначала первый получил спасение и познакомил Павла с церковью, 하나님이 교회 가운데 질서를 세웠어요. но Бог же поставил порядок, установил церкви. 바나바는 바울을 따라가는 게 맞아요. Поэтому было бы правильно, чтобы Варнава последовал за Павлом. 그래서 И, 사도행전 그 다툰 이후부터는 바나바에 대한 기록이 하나도 안 и 나타납니다. после этого описания сцены ссоры, да, в этой книге «Деяний» больше уже ни одного слова не упоминается о Варнаве. 뭐 바나바가 세상으로 갔다는 얘기 а니고요. Имейте в виду, что Варнава ушел в этот мир. 계속해서 복음을 전했겠지요. Скорее всего, он продолжал благовествовать. 그런데 하나님은 Но Бог уже, 바울을 중심으로 전하고 있었기 때문에 поскольку благая весть шла во главе с Павлом, 바울이 복음 전한 내용을 쭉 기록하신 он 거예요. подробно описывает, как Павел благовествовал. 고린도전서 5장에 보면은 1 Коринфянам 5 главе 계모하고 범죄한 사람도 вот 있었잖아요. были люди, которые жили, да, то есть разделяли ложе с женой своего отца. 그리고 성찬을 할 때에 고린도 교회는요. А также, когда было вот, причастие проводилось в церкви Коринфия, 죄를 돌이키지 않고 성찬에 임했기 때문에 были люди, которые не раскаивались в своих грехах и участвовали в причастии.
병든 자도 И 있고 죽은 немало 자도 было 있었다고 тех людей, 얘기하잖아요. которые заболевали, либо умирали. 만약에 도무지 죄를 안 짓는다면 Если бы человек действительно вообще не грешил бы, 성경의 이런 실질적인 사건들하고 전혀 안 맞는 얘기가 되는 거예요. тогда бы не писали бы вот эти вот реальные вот эти эпизоды, связанные с этими людьми, 사도 바울이 как они 말하잖아요. грешили. 내가 내 몸을 쳐서 복종시킨다 Когда 그랬어요. Павел говорил о себе, что я усмиряю и порабощаю тело свое, 내가 남에게 전파한 후에 도리어 버림이 될까 하노라. и боялся как бы не быть оставлен после того, как он благовествовал другим людям. 자기가 То есть он 범죄함으로 말미암아서 하나님께 더 이상 쓰임을 받지 못할까 걱정했다 그 очень 말이에요. боялся перед Богом, как бы Бог его больше не использовал, да, поскольку из-за его согрешений. 그래서 더러는 육신을 쳐서 복종시킬 때가 И 있어요. бывают такие моменты, когда нам тоже нужно усмирять и порабощать свое тело. 그런 juk 선줄로 생각하는 자는 넘어질까 주의하라. Поэтому, кто думает, что стоит, бойтесь как бы не упасть. 내 신앙 이만하면 안전하다. Что если я достиг такого уровня веры, все спокойно, теперь я в безопасности. 이만하면 잘 믿고 Да, 있다. это означает, что я настолько хорошо верую 그런 теперь. 생각이 들어오는 순간 И в момент, когда приходят к вам такие мысли, 위험합니다. это очень опасно. 빨간 신호등 딱 켜진 Это 거예요. красный вот этот сигнал зажегся. 선줄로 생각하는 자는 넘어질까 조심하라 그랬어요. Бойтесь, а кто думает, что стоит, бойтесь как бы не упасть. 우리는 주님을 만나는 그 순간까지 늘 주의하면서 사는 거예요. То есть до дня встречи с Господом мы должны всегда жить очень внимательно. 아직 강한 추위가 오지 않았어요. Вот когда еще сильные морозы не наступили. 모스크바에 여러 호수들이 많이 있는데 Вот в Москве сколько вот прудов, озер в 자, Москве 얼음들이 самой. 이제 살짝 얼었어요. Вот только-только начинает лед, да, набирать силу. То есть 이렇게 두꺼운 얼음이 у 아니잖아요. нас сейчас еще нет таких 아주 얇은 толстого. 얼음이 얼었어요. Да, еще тонкий такой слой льда покрыл 호수를 건너가려면 어떻게 해야 돼요? водное пространство. И чтобы перейти вот это озеро, что нужно делать? 한 발을 내딛는데 조심조심하지 Очень 않으면 빠져 죽어요. осторожно ступить, да, ногою, иначе может утонуть. 여러분, 신앙생활은 Поэтому и наша духовная жизнь, 이와 같이 살 얼음판을 걸어가는 것과 같은 она подобна 거예요. тому, как мы идем по тонкому льду сейчас. 자신을 믿지 마세요. Не доверяйте себе, 자신의 믿음 Да. 믿지 마세요. не доверяйте своей вере также. 조심하고 주의하면서 한 걸음 한 걸음 Нужно быть 주님을 очень 향해서 나아가는 것이 신앙생활입니다. Осторожно, внимательно, шаг за шагом идти, да, в сторону Господа, это и есть наша духовная 이 жизнь. 사람은 늘 주님을 И 생각합니다. этот человек всегда помышляет о Господе, 늘 말씀에 да, 주의합니다. всегда внимателен словам 그렇게 Божьим. 살지 않으면 Если так не будет жить, 넘어져 있고 либо он упал уже, 누워 있을 수도 있어요. либо ляжет потом. 자, 그래서 항상 Поэтому всегда 우리에게 범죄의 у 가능성이 нас 있다는 것. есть вероятность согрешить. 그리고 우리는 자유를 위해서 부르심을 입었어요. Да, мы призваны стоять в свободе, 근데 그 자유로 육체의 기회를 삼지 말라고 но 했습니다. пусть эта свобода не послужит соблазном для плоти нашей. 자, 자유 그럴 때, 그리스도인의 자유 그럴 때 Вот когда мы говорим, для христиан свобода, 내 마음대로 산다 아니에요. это не значит, что я буду жить, как я хочу. 민주국가에서 민주주의 국가에서 자유라는 건 뭐예요? Что означает свобода в демократическом государстве? 헌법의 테두리 안에서의 자유를 얘기하는 Там 거예요. есть конституция своя, и в соответствии с конституцией ты вот эту свободу соблюдаешь. 우리가 자유를 위해서 부르심을 입었다 무슨 Что 말이에요? означает? Вы призваны к свободе. 하나님의 말씀의 그 범위 안에서 자유를 얻었다는 То 얘기예요. есть имеется в виду, мы обрели эту свободу в соответствии со Словом Божьим. То 그거 есть у нас 육체의 есть 기회로 삼으면 рамка. 방종의 기회로 삼으면 안 되는 Нельзя 거예요. это использовать для соблазна плоти своей, для 우리에게 자유를 распутства. 주신 거는요. Поэтому нам дана свобода, 서로 사랑으로 종로로 타기 위한 자유예요. чтобы раболепствовали, да, то есть мы как были рабами любви, любили друг 갈라디아서 друга. 5장 12절입니다. Давайте посмотрим Галатам 5:12. Страница 233, 5 глава Галатам, 13절입니다. и стих 13절. 13 читаем. «К свободе призваны вы, братья, только бы свобода ваша не была поводом к угождению плоти, но любовью служите друг другу». 예. 그래서 사랑으로 종로로 타기 위한 자유입니다. Значит, свободе мы призваны, чтобы были для любви мы служили друг другу. 반복하지만 육체의 기회로 삼는 자들이 있습니다.
То есть я повторяю, что есть люди, которые свободу используют как повод к угождению плоти. 그런 실수 범하지 마세요. Поэтому не совершайте вот таких ошибок. 자, 그러면 그리스도인이 죄를 범하면 그 영혼이 멸망하느냐? Теперь вопрос. Если христианин согрешит, что душа его пойдет к погибели? 아까 우리 요한일서 2장에서 Как мы читали 1 Иоанна во 2 главе. 우리에게는 대언자가 있고 예수님이 우리 제물로 영원히 우리 제물로 있는 거예요. То есть у нас есть свой ходатай, Иисус Христос. Иисус Христос все так же пребывает в виде жертвы для нас. 스펄전이 이런 얘기를 Вот 했어요. Спержин говорил так. 사람이 교회의 종소리를 자주 듣는 것처럼 Вот так же, как человек часто слышит колокольный звон церкви, 복음을 그렇게 빈번하게 들을 필요가 вот 있다. так же ему стоит часто слушать благую весть. 사람들은 쉽게 망각하기 때문이다. Почему? 그랬어요. Потому что людям очень свойственно часто забывать. 자, 그래서 Поэтому- 예수님이 계시기 때문에 Поскольку у нас есть Господь Иисус, 우리가 범죄를 해도 멸망하지 않아요. хоть мы согрешим, да, но погибели не 그런데 поведет нас. 죄를 범하면 변화가 생겨요. Но когда человек согрешает, изменение происходит в его жизни. 마음이 어두워져요. То есть омрачается сердце его. 원래 구원받은 사람 마음은 빛이거든요. Вообще человек, получивший спасение, уже вселяется свет в 근데 его 마음이 сердце. 어두워졌으니까 А поскольку при согрешении омрачается сердце, 어두운 길을 걸을 때 넘어지기 아주 и когда 쉽습니다. он будет идти по этому мрачному, темному пути, очень легко будет спотыкаться 그리고 и падать. 하나님과 교통도 끊어져요. Естественно, общение с Богом прекращается, 그리고 이- 기쁨도 사라져요. также радость исчезает. 징계가 따라와요. То есть наказание следует. 방법은 회복하는 방법은 딱 하나밖에 И 없어요. только один способ освободиться от этого. 즉시 돌이키고 살아가는 То- 방법밖에 Тут же 없어요. покаяться перед Богом, да, меняться, по-другому жить уже. 죄를 인정하고 그 죄를 Да. 버리는 겁니다. Признать, что ты согрешил, и больше не греши. 그러면 구원의 기쁨이 И тогда 되살아나고 возвращается радость спасения. 자원하는 심령이 회복이 되는 И 거고 доброхотное сердце у тебя появляется. 내 양심도 더 새로워지는 И 거예요. совесть даже обновляется. 그래서 참된 기쁨이 뒤따라 오게 돼 То есть 있습니다. обязательно последует истинная радость за этим. 하나님은 모든 대책을 다 세워 놓으신 거예요. Смотрите, Бог уже заранее приготовил все меры, да? 요한일서 2장 1 우리 Иоанна, 보시죠. возвращаемся ко 2 главе, 1 Иоанна 2 глава, 3절부터 6절에 보면은 с 3 по 6 стихи. 그의 계명을 지키면 이로써 우리가 저를 아는 줄 안다 그랬고 А что мы познали его, узнаем из того, что соблюдаем его 그 заповеди. 계명을 지키지 아니하는 자는 거짓말하는 자요 진리가 그 속에 있지 않다 그랬죠. А кто не соблюдает заповеди, тот лжец, и нет в нем истины. 그리고 그 말씀을 지키는 자가 하나님의 사랑이 그 속에서 온전하게 된다 А кто 그랬죠. соблюдает слово его, в том истинно любовь Божия совершилась. 자, 여기 결국은 В итоге здесь, что 아는 것하고 행하는 것은 연결돼 있다는 걸 우리가 알 수 мы должны 있습니다. понять, что вот это знание, да, и поступки, они взаимосвязаны. 아노라 하고 그 계명을 Да. 지켜야 맞는 거예요. Если познали эти заповеди, значит, нужно соблюдать эти 그래서 заповеди. 이론적이 아닙니다. Это не теория 내가 только. 인격적으로 주님을 안다면 Если моя личность познала Господа, 반드시 행위가 연결돼 있어요. непременно мы должны связать это с поступками, делами. 하나님 말씀에 순종하려는 태도가 있느냐 없느냐 Вот есть у тебя, значит, вот такая позиция жить, соблюдая Слово Божие или нет? 일상생활 중에서 В обыденной жизни имеется в виду. 이거 한번 체크해 보세요. Проверьте это, вы хотите всегда. 일상생활 속에서 하나님 말씀에 순종하고자 하는 태도가 없다면 Если в обыденной жизни нет у меня вот этой позиции жить, соблюдая Слово, 그 거듭나지 않은 거예요. это говорит о том, что не родился свыше. 순종하고자 하는 태도가 있고 순종하는 행위가 뒤따라 오게 돼 있는 거예요. Обязательно, если родился свыше, есть желание жить послушание Слову Божьему, то есть соблюдать. 항상 잘한다는 얘기가 아닙니다. Здесь 제가 не 말하는 говорится о 거는 том, то, что я говорю, что всегда вы будете преуспевать. 기본적인 태도가 그렇다는 То 게 есть основная 기본적인 позиция у вас должна быть такой. 하나님 말씀대로 하나님 뜻대로 살고자 하는 태도. Вот это отношение, жить по Слову Божьему, послушание. 그래서 무슨 일을 할 때마다 Поэтому, что бы мы ни делали каждый раз, 어떻게 하는 것이 주님을 기쁘시게 하는 걸까? вот нужно подумать, да, как мне нужно сделать, чтобы угодить Господу. 어떻게 해야 주님이 영광스럽게 될까? Как нужно сделать, чтобы это было в славу 그것이 Господа. 너무 어려운 말이라면 Если это сложно понять, 이 일을 어떻게 하나님 뜻에 Просто- 맞게 할 수 있을까라고 생각하겠지요, 당연히. естественно, человек будет что-то делать и думать, а это по воле Божией или нет.
그래서 아는 것은 반드시 행동과 연결되어 있는 Поэтому 겁니다. знание всегда должно быть взаимосвязано с поступками, делами. 열매가 나무하고 연결되어 있는 것하고 같아요. Вот то же самое, как этот плод висит на дереве, он связан с деревом. 하나님을 안다는 것은요, 순종한다는 것하고 연결되어 있는 Поэтому 겁니다. познание Господа это связано с послушанием. 순종 없는 지식은 헛된 거고 하나님이 기쁘게 받으시지 못해요. Познание без послушания это все пустое, не может радовать Господа. 성경에 있는 내용들을 다 말할 수 있어도 Даже человек может все рассказать, все содержание Библии, 그것이 순종으로 연결이 안 되면 а если это не связано с послушанием, 그 헛된 это 지식이고 просто пустое знание. 그거 외식에 불과한 И 거예요. это будет относиться к 하나님은 лицемерию. 그런 지식을 사용할 수가 없어요. 이 복 не 그런 сможет. 사람을 사용할 수가 없어요. Просто использовать человека вот с таким познанием. 그래서 여기 그의 말씀을 지키는 자는 하나님의 사랑이 참으로 그 속에서 온전케 된다 그랬잖아요. Поэтому сказано, кто соблюдает Слово Его, в том истинно любовь Божья совершилась. 자, 이렇게 하면 돼요. Нужно вот так. 구원받은 사람이 마음속에 질문이 생기지요. Вот возникает вопрос у человека, да, вот у человека, рожденного свыше. 개인적으로 Ну, lично. 나는 정말 하나님을 사랑할까 하는 질문이 들어왔어요. Вот этот вопрос у меня появился. А я действительно люблю ли Бога? 내가 정말로 하나님을 사랑할까? Действительно ли я люблю Бога? 이 문제를 어떻게 풀어야 돼요? Как я должен решить этот вопрос? 사람이 사람을 사랑하는 걸로 생각하면 큰일 납니다. То есть вы просто беда, если будете это сопоставлять с любовью человека одного к другому 그런 человеку. 문제를 말하고 있는 게 아니에요. Здесь не этот вопрос затрагивается. 하나님이 나를 사랑하신 것은 틀림없어요. Это точно, что Бог возлюбил меня. 십자가에서 И 확증하셨어요. Он 그거를. доказал это на кресте. 근데 나도 하나님을 А вот 사랑할까? насколько я также люблю 자, 이게 Господа? 질문입니다. Это вопрос. Я люблю? 어떻게 할 수 있어요? Как можем узнать об этом? 하나님을 사랑한다면 Если любим Бога, 그 사람은 하나님 계명을 지킨다. 그 말씀에 순종한다예요. значит, он соблюдает Его заповеди, то есть соблюдает Его повеления, слова Его. 내 일상 생활 속에서 내가 하나님 말씀에 순종하는 쪽을 늘 택하고 그쪽으로 가고 있다면 Если в своей обыденной жизни я всегда на первое место выбираю Слово Божие, соблюдаю, 나는 значит, 주님을 я 사랑하고 있는 것이 틀림없다고 성경은 말합니다. точно люблю Бога, да, об этом говорит Библия. 그래서 그런 사랑에는 두려움이 없다 그랬어요. И в этой любви нет страха, 왜? 온전한 написано. 사랑이 두려움을 내어 쫓는다 Потому 그랬거든요. что совершенная любовь, да, она изгоняет всякий страх. 천국에 가는 것에 대한 두려움도 없고 Нет уже страха, да попаду ли я в Царство Небесное или нет. 내가 세상에서 살면서도 담대하게 살아갈 수 있는 И 거예요. в этом мире живя, я могу жить дерзновение, смело. 두려워하는 자는 아, 뭐- 사랑에서 온전히 이루지 못했다고 돼 있습니다. Боязливые – это те, которые не достигли совершенства любви Божией. 이로써 우리가 저 안에 있는 줄 안다 И 그랬잖아요. из всего узнаем, что мы в нем. 자, 여기 말 잘 봐보세요. Внимательно посмотрите на эти слова. 요한복음은 Евангелие от Иоанна 어떻게 사람이 구원을 받는가를 얘기를 했어요. говорит о том, да, как человек может получить спасение. 근데 Да? 또 그 사도 요한이 이 요한 1서를 И 썼잖아요. тот же Иоанн, апостол, написал послание первое. 구원 받은 것을 어떻게 아느냐에 대해서 쓴 거예요. Он теперь пишет о том, как ты можешь узнать, что ты получил спасение. 어떻게 안다고요? Как может узнать? 이로써 우리가 거기 5절에 보면 이로써 우리가 저 안에 있는 줄 안다. 무엇으로써요? Вот в 5 стихе в конце написано, из всего узнаем, что мы в нем. Что означает из всего? 무엇으로 안다는 거예요? Как мы можем узнать? 하나님 말씀에 순종하는 태도를 보면 안다 그 То 말이에요. есть это можно 그 узнать, 태도와 행위. как мы относимся к словам Божьим, как поступаем по Слову. 그래서 구원을 받는다는 것은 Поэтому получение спасения, 하나님의 사랑을 깨달았다는 것이고 это означает, что ты понял, то есть познал любовь Божью. 내가 그 사랑을 깨달을 때 성령이 내 안에 들어오시고 И когда я осознаю эту любовь Божию, Дух Святой приходит ко мне. 당연히 내적인 변화는 외적으로 형제 사랑으로 И, 나타납니다. естественно, внутренние изменения отражаются во внешней любви, любви к братьям и 그리고 сестрам. 주님의 말씀에 순종하는 것으로 나타납니다. И это проявляется через послушание Слову Божьему. 말씀에 대한 순종, То есть послушание Слову Божьему, 형제 자매에 대한 사랑, любовь к братьям и сестрам 그리고 и 구원받지 않은 사람에 대한 사랑이 также 나타나는데 любовь должна быть к тем людям, которые еще не спаслись.
진리의 복음을 전하고자 하는 거예요. То есть вот это желание проповедовать, донести слово истины. 우리가 어느 지경에 이르렀든지 내 믿음이 어느 지점에 이르렀든지 간에 То есть независимо от того, до какого уровня сейчас моя вера достигла, 우리는 다시 시작해야 됩니다. мы всегда должны жить так, как будто заново начинаем. 넘어졌으면 다시 일어나야 되는 겁니다. Если упали, мы должны встать. 삼손이 크게 넘어졌지만 Вот когда сильно отступился этот Самсон, 다시 일어났잖아요. он же встал, восстановился. 성경을 기록한 마가도 И 마찬가지예요. тоже Марк, который написал второе 복음 전하러 Евангелие, 갔다가 он отправился благовествовать. 너무 힘드니까 혼자 돌아와 И 버렸어요. поскольку 동료들 было 놔두고 очень тяжело, он оставил своих сподвижников, один вернулся. 잘못했어요. Неправильно поступил. 그런데 Но 나중에는 потом уже 다시 회복했어요. он восстановился 그리고 Да. 성경도 기록하고 복음도 전한 사람 и 되잖아요. написал вот это Евангелие второе, и еще благовествовал. 하나님은 항상 우리에게 새로운 기회를 То 주십니다. есть Бог всегда дает нам новый шанс, возможность. 그래서 다시 새롭게 이제는 Поэтому- 말씀과 기도도 다시 붙잡아야 돼요. И поэтому заново мы должны держаться и за слово, и молиться. 여러분 교회 안에서 신앙생활하는 것도 마찬가지입니다. И 다시 тоже- 새롭게 하셔야 되는 И 겁니다. поэтому, что касается нашей христианской жизни внутри церкви, тоже можно заново все начинать. 앞으로 나아가는 신앙이어야 돼요. То есть вера всегда должна быть прогрессивна, да? 우리는 Двигаться вперед. 다시 의롭게 살고 선한 행실로 사는 것도 새롭게 해야 되는 거예요. То есть мы должны обновиться в плане того, как жить праведной жизнью, новыми 복음 делами. 전하는 계획도 다시 세워야 И 돼요. также планы заново можем составить, как будем благовествовать. 그래서 죄에서 해방이 되었을 뿐만 아니라 Поэтому мы не только освободились от греха, 이제 죄에서 구별이 되고 мы теперь отделились от этого греха. 그것이 사실이라면 Это если действительно так, 빛을 따라서 살아가게 돼 то 있는 живем 거예요. уже по свету. 우리 본문 한번 봐보세요. Давай вернемся к нашему основному тексту 자, сегодняшнему. 여기도 지금 11절에 이렇게 돼 Иоанна 있잖아요. 8, 11 стихе. 나도 너를 정죄하지 아니한다. Когда Иисус сказал, и я не осуждаю тебя, 은혜입니다, 은혜. это благодать мы должны увидеть. 그러니까 가서 다시는 죄를 범치 말라. Поэтому иди и впредь не греши. 거룩을 추구하면 살아가라 그 То 말이에요. есть означает, живи по святостной жизнью. 그 말은 Эти слова, 12절 읽어보죠. вот читаем далее 12 стих. «Опять говорил Иисус к народу и сказал им, «Я свет миру, кто последует за Мною, тот не будет ходить во тьме, но будет иметь свет жизни». 이제 어둠에 다니지 말고 Теперь не ходите во тьме, 생명의 빛을 따라서 살아가라 그 말이에요. но живите, следуя за светом жизни. 그래서 우리는 어둠에 다니는 사람들이 아닙니다. То есть мы уже не ходим во тьме. 우리는 낮과 같이 Да? 살아가는 거예요. 빛 Мы 가운데 должны 살아가는 жить 거예요. как днем, да, во свете должны жить. 주의 말씀은 내 발의 등이요 내 Слово 길의 Твое 빛이라고 얘기를 светильник ноге 했습니다. моей и свет стезе моей сказано. 주의 말씀을 생각하고 묵상하고 순종하며 따라가는 길이니까 То есть, поскольку этот путь, когда мы должны думать, да, проявлять послушание 죄에서 멀어질 수 있는 거예요. Слову Божьему, поэтому тем самым можем отдалиться от греха. 이 가늠한 여자가 새로운 삶의 기회를 То есть вот 얻었습니다. эта женщина, которая была взята при прелюбодеянии, обрела новый шанс 우리도 жить. 새로운 삶의 기회를 얻었습니다. Нам тоже дан вот этот шанс был жить новой жизнью. 이 기회를 어떻게 사용할 것이냐 하는 것은 각 사람의 책임입니다. Поэтому каждый отвечает за то, как он будет использовать этот шанс. 그래서 이런 문제들을 생각해보고 내 삶을 поэтому 새롭게 하는 стоит 연말 размышлять 연시가 됐으면 над этими 좋겠습니다. вопросами как раз и в конце этого уходящего года. 예, 같이 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог наш. 저희들 구속하시고 주님의 교회 가운데 참여케 하심을 Благодарим, 감사합니다. Господь, что Ты искупил нас и сделал нас причастниками Церкви Твоей Божией. 주님의 자녀로서 십자가에 합당한 삶을 살아가도록 늘 일깨워 주시옵소서. Дай нам всегда, Господь, бодрствовать, чтобы мы, как дети Твои Божии, жили достойно креста Христова. 주님의 말씀에 순종하고 걸어감으로써 주님을 만나는 영광을 누리게 하여 주시옵소서. Дай нам, Господь, всегда жить в послушании Слову Божьему и дойти до Господа, чтобы мы потом могли наслаждаться всей славой. 연약한 저희와 이 교회를 통해서 주님이 예비하신 모든 일들
주님이 속히 이루어 주시옵소서. Благослови, Господь, вот нас, несовершенных, и церковь нашу, чтобы через эту церковь совершили все Твои запланированные дела Божии. 우리를 구속하시고 Во 지금도 имя 살아계신 искупившего нас 주 예수님 이름으로 и ныне 기도드립니다. живого нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь.